по новостям. Вот. Всем ассаламу алейкум рахматуллахи баракату. 11 март, сағат 1 түнгі. Шықтым мен по одной, так скажем, резкой причине. Я так понял, короче, я в какую-то группу попал, Telegram, да. И вчера, сегодня несколько дней переписывались. Ну, как переписывались? Вот пишут, как у меня вот группа своя есть моя, вот, допустим, менің группам бар мына, нәрсекей, граница Хорватии деген группа бар менде, допустим, да. И такой же телеграм-группа, получается, и я там переписывался. И тут всякое написали, и тут я ответил, и пока я читал намазы, и меня забанили. И перед этим что-то написали, типа ты за границей, я успел чуть-чуть прочитать, и не успел даже дочитать, и забанили, короче. Начало даже не открыл, даже просто вот в закрытом экране я его прочитал. И, короче говоря, забанили. Окей. Но там речь шла о том, что ну, все пишут туда-сюда, разговаривают, как обычно. Вот вы в телеграм-канале у меня разговариваете, шулавит. И тут получается весь разговор пошел, так скажем, ну, и здесь 5 минут я где-то говорю, вот после этого меня забанили, получается. То ли не понравилось админу то ли что, я не знаю, короче, то ли кого-то задело это. Что я хочу сказать? Манда, конечно, еще до этого, то, что я писал, сюда мне ответили, есть кто-то еще отвечал, я его успел в то время еще закопировать себе, башкортстанада язган, оно да потом прочитаем. Но манда теперь будет речь идти сегодня узбеклерге. Как я вам говорил, что менің қоным узбек, башқұрт, татар дегенім бетін, да, мен. Әнкей мені татар, әтейім узбек башқұртые. Вот теперь время, наверное, пришло поставить точки над «и», чтобы все понимали. Особенно понимали башқұртлар һәм татарлар, которые живут в Башқұртстанда и никак не могут вкурить это все дело. O'shanga hozir ozgina o'zbekcha gapiraman. O'zbeklarga atab bu efirni qilyapman hozir. Попытаюсь hammasiga ko'zini ochishga, hamma o'zbeklarga ko'zini ochaman. Если заинтересует это, может и казахов интересовать может эта тема, кыргызов и таджиков. Как говорится, предложение для всех. От чего это вышло разговор вообще? Давайте чуть-чуть предусловие и так далее. Кича я проводил, так скажем, историю Алдар Батыра. Всегда напоминаю вам историю Башкортостана про Алдар Батыра. И, ну, сегодня что-то разговаривали в той группе, где я, короче, забанили, точнее, да, меня, грубо говоря, даже без предупреждения просто забанили. Я просто в шоке. Называется группа, если кто не сидит там или нет, Башкорт Иле. Называется группа Башкорт Иле. Ну, ярар. Давайте перейдем к цели. Итак, то, что там было, минут 5 я говорил, это тоже для них я говорил, не для, как говорится, ну, там моя точка зрения была. До бана. И, читая намаз, мне пришла мысль такая, что почему мы не можем поменять, как говорится, мир вообще полностью? Почему мы не можем? Шуларга хазыр енді буду говорить на узбекском, именно узбеклерге атап бұл әйберні мен айтамын. Енді қадірлі өзбеклерімге гапыраман. Мені өзбеклерім tushunib yetish kerak meni deb o'ylayman. Chunki mana men o'zimni tagim Andijondanman men Andijondan. Endi mana ko'rib turibsizlar, hammanglar kelib ishlayapsizlar, bir balo qilyapsizlar, dabdala bo'lib yuribsizlar. Aslida bu misqillikda endi haligi nimasi bo'ladi? O'zbek tilida misqillik degan so'z yo'q. Pastga urish. O'zimizni pastga urib yuribmiz-da endi hozir, ha? Shuni ichiga meni ham qo'ya olinglar. Faqat men tupurib chiqib ketganlardanman. Shu 98dan beri Bashqirdistonga kelib yashagan bo'lsam, men har doim azob chekkanman. Har doim men hech yerimda maqtanadigan yerim yo'q meni. Hech yerimda.
Men nimaga bu yo'lga turganimni sekin tushunib yetasizlar mashinadan keyin. Men gapirganimdan keyin. Nima uchun men gapiryapman? Nima uchun sizlarga bu narsa qulog'inglarga, hammanglarga yurakka sanchilish kerak. Kirib yetish kerak va tushunib yetish keraksizlar. Nimada gap? Именно ro'za paytida bu qarang fikr kelyaptiki, bu fikrlarni men bir marta aytuvdim, faqat bu aytganimdan keyin buni qandaydir men chetga surib qo'yuvdim. O'zim bosuvdim, o'zimni bosdim ash paytda. No, уже nimasi keldi, chegara keldi. Bu yerda bosadigan narsa qolmadi уже. Men bitta narsani tushunib yetdimki, bu Gabbasov bilan bugun yana Suleymanov Ruslanni nimasini ko'rdim. 1 soat gapini men tushunib yetdimki, bu ikkita boshqirtni gapi bo'yicha bular hech qachon urushga tayyormas millat. Urushga tayyormas millatlar bilan men qandaydir bir angama qilaman deb o'tiruvdim. Yo'q, men xato yo'ldaman ekan. Men faqat o'zimni yo'limda borganim, Allohga shukr, men to'g'ri yo'ldaman ekan. Balkim men qayerdadir juda ham tika reski ishlar qilayotganmandir. No, meni fikrim baribir pok. Pok nima degan? Pok deganimda. Hozir men uni nima qilib beraman? Обосновать qilib beraman. O'rislar boshqirtga ham dushman, o'zbekka ham dushman, qozoqqa ham dushman, hammamizga dushman, tatarga ham dushman. Boshqalarni gapirmayman ham, Chechen, Dog'istonga ham dushman. O'shini tushunib yetmagan millat bo'lsa, uni ajratsang, yaxshi o'ris, yomon o'ris, o'rtacha o'ris, yaxshiroq, yomonroq unaqa qiladigan bo'lsanglar, dabdala amlataga aylanasizlar. G'irb amlataga aylanasizlar. Endi nimada gap bu yerda bo'lyapti? Umrbod biz azob chekib kelgan millatmiz. Qanday bizni Temur bobolarimiz ketgandan keyin biz azob chekkan millatmiz. Hammamiz aslida. No, uni boshqirt bilan tatarlar tushunib yetmayapti. Ular o'ris millatini ichida yashab qolgani uchun u narsa ularga borib yeta olmayapti. Har vaqt ular qardosh bo'ladi, tug'an bo'ladi, hammasiga ularga qarindosh bo'ladi o'ris, onasini yemsin. Hamma yo'q dabdala, hamma yo'q. Men bitta narsani tushundim, achinyapman mana shu qiliqlariga achinyapman. Endi qisqa u gapni 1-2 soat ham gapirishi mumkin. Endi nimasiga o'taylik? Seliga o'taylik gapimni. Xullas, Boshqirdistonni bilgan bo'lsanglar, kartani ochib olinglar telefoningizlarga, qiyin bo'lmasa. Boshqirdistonga qaranglar. Kartani bilganlar ochmasanglar ham bo'laveradi. Допустим, men даже ochaman hozir kartani, чтобы sizlarga ko'rsatish uchun. Hozir topamiz kartani. Bu hammaga tegishli gapni gapiryapman. Boshqirdistondan boshlab hammaga bu tegishli gap bu. Buni tushungan odam tushunadi, keyin o'shini nimasiga niyat qilsak, mana shu narsaga mana shu darajaga borib yetishimiz mumkin. Hozir men topay shuni. Так. Допустим. Endi bu yerda ko'rinmaydi ekanda, unsiz yomon ekan, o'sha ko'rinmaydi ekan. Zeleniy bo'lib turibdi endi, bo'pti. Mana ozgina qilib ko'rsataman. Короче, ko'rinami sizlarga bilmayman. Mana shu 3 ta telefon turibdi ro'paramda. Tak, aytib qo'yaylik, 53 ta odam o'tiribdi bu yerda. Bu yerda TikTokda bittagina odam o'tiribdi. Tak. Shunaqa. Qaranglar. Kommentariy bildirib yubordi. Xullas, Mayerda nima Uchali degan shahar bor. Uchali degan shahar bor Mayerda, Chelyabinsk tarafda Miyas degan shaharlarni esinglarga olsanglar, o'sha Uchali degan shahar bor. Bu tarafida, Tatariston tarafida Oktyabrskiy taraf bor. Oktyabrskiy bor. Tuymazi Oktyabrskiy. Endi Rossiyada yurganlar, Boshqirdistonda yurganlar tushunadi. Endi qaranglar. Mana shu chegaradan mana Oktyabrskiy kakras ko'rinib turibdi mana yerda. Ufa kakras ro'paraga kelyapti. I M7 Zlatoust Chelyabinsk. M7. Aldadim. M5. M7 xullas ikkovi M5. Endi mana shu chegaradan pasini
Ruslan Gabbasovlarga topshirib yuboramiz. Xolashsa ularga padarka. Tepadan boshlab, mana shu tepadan boshlab, Oktyabrskiydan boshlab, Ufa, Miyas, mana shu chegaradan boshlanib turib, ketdik. Tepaga ketib turib, mana shu Novoy Zemlyagacha, mana yerda Novoy Zemlya bor. Novoy Zemlyagacha hamma yer bizniki bo'lishi mumkin. Endi bu taklifga men nimaga o'zimni birinchi desak ham bo'ladi. Meni 3 qonimdan bir qonimi o'zbek qonimga men bu nimani ro'para qilyapman bu gapni. Nimaga? Men ikkita millatimni sinadim mana. 1 yildan beri men sizlarga gapirib boryapman hamma narsani. Bu haligi pishmaganlarni ishi bo'ladi. Pishmaganlar deymiz-ku biz, pishmagan haligi недозрелыйlar. Недозрелый boshqirt bilan tatarlar bilan biz uzoqqa keta olmaymiz. Sizlar просто пример буду приводить. Nimada? Siriyada tatar yo boshqirt ko'rdinglarmi? Siriyada. Haligi Ahmed Ash-Sharani yonida boshqirt bilan tatar ko'rdinglarmi uning ichida? Bitta yerlar eslatib qo'yinglar menga, ko'rdinglarmi yo'qmi? Yo'q. Faqat biz kimni eshitdik u yerda? O'zbek, tojik, qirg'iz, balkim qozoq. Tushuntira oldimmi? Kim bor edi uning ichida? Balkim turkman. Endi bu yerlar tushunmaganlarga, tupoylarga tushuntiryapman. Haligi Boshqirdiston bilan ichida Tataristonda yashaganlarning ichidagi tupoylarga tushuntiryapman. Buni ichidagi yerlar seniki ham emas, meniki ham emas, boshqirdniki ham emas, tatarniki ham emas. Faqat mana shu tepadan nimaga men yarmini kesib olyapman? Chunki meni taraflarim bu. Tepa taraf men taraflar. Ufa taraflari men taraflar bo'lgani uchun ana shu chegaradan endi biz ham hali nafsni ozgina qisibroq, nafsni endi och qilmasdan yarimidan Boshqirdistonni ikkiga bo'lamiz. Yujniy Boshqirdiston и Severniy Boshqirdiston bo'ladi. Endi to'xtanglar endi bu yerda. Bo'pti, kartani yig'ishtirdim. Endi представили. Ufani tepasi Severniy Boshqirdiston bo'ladi-da, Severniy Boshqirdistondan ketdik Perm, Komi, Nenetsiya, mana Nenetskiy avtonomniy okrug и Suv, Новая Земля, Suv полностью ana shuni biz Severniy Boshqirdiston qilib turib, как Severniy Koreya qilib turib, biz uni shuni полный egallab olishimiz mumkin. Qanday? Endi uning uchun men taklifim bo'yicha men boshlab beraman. Boshlab beruvchi men bo'laman. Meni yonimga 100 ta menga yaqin odam kerak bo'ladi. 100 ta men bilan qurol olib ashi yo'lga boradigan odam kerak bo'ladi. 100 ta yaqinimiz, 1000 ta qo'l uzunligidagi yaqinimiz bo'ladi. 100 ta va 1000 ta. 1000 tadan keyini endi bizni askarlarimiz bo'lishi kerak. Nima degani? Biz ham askar bo'lamiz, ular ham askar bo'ladi. Hammamiz. Endi faqat postupenkam. Nima degani u? Biz bittani olib kelamiz, kimdir 100 tani olib keladi, 100 tadan keyin 1000 tani olib kelinadi. Shuna qilib 50 ming, 100 ming askar yig'ishimiz mumkin. Yig'ib turib, mana shu yerlarni biz egallab olishimizga bizga kimdir ruxsat beryaptimi, yo bermayaptimi, yo bizga nimadir движение qilyaptimi? O'sha savolga javob o'zingizlar qidiringlar. U javobni men bilaman. Bizga ustimizdan turgan odam yo'q. Bizni ustimizdan boshliq yo'q. Если boshqirt bilan tatarni boshlig'i bo'lsa, Putin, bizniki yo'q. Tushunyapsizlar-a? Sizlarning boshlig'inglar O'zbekistonda, qozoqlar kelaman desa Qozog'istonda, qirg'izniki Qirg'izistonda, Tojikistonda, Afg'onistonda dalshi qolganini ham qo'shaveramiz kerak bo'lsa. Nima demoqchiman endi men? Bu ish hammamizga yetarlik, yetib oshadigan ish. Nima uchun bu qilinyapti? Meni yo'lim nima uchun vobshe bu yo'lda men? Nimaga men bu yo'lga turganman? Hammanglar mana meni kimni ko'rib kelayotgan bo'lganlar, podдержка qilganlarga kattakon rahmat.
Nimaga gap bo'lyapti bu yerda? Bu yerda gapki o'rislarni itarish uchun bo'lyapti. O'rislarni itarish, ana shularni nafsini ko'tiga tiqib qo'yish. Tushuntira oldimmi? Ana shunga sizlar rozi bo'lsanglar, qasdimizni olamiz desak, o'rislarga nisbatan qasd ota opa dadalarimizga eslatib, ashlarga, как говорится, bularni qurbon qilsak, bu haromilarni, o'rislarni, hamma o'rislarni Boshqirdistonni ichida bo'lami, Tataristonning ichida bo'lami, Rossiyaning ichida bo'lami, любой tarafdan kelganini hammasini yotkizsak, nargi dunyoga jo'natib yuborsak, hammasini bizga mana shu yerlar o'zimizga qolachaq. O'sha yerlarni biz sizlar bilan olishimiz mumkin. Nimaga bu men yo'lga, bu nima yo'lga men turyapman вообще? Chunki men tushunib yetdimki, mana shu 1 yil ichida men sinadim. Kashapovni sinadim. Bo'lmay degan chol. Gabbasovni sinadim. Bugun o'sha oxirgi etapi keldi. Mana shu efirlarini ko'rib turib, men qanaqadir nichtojniy bitta 1200 ta gruppasi bor ekan, ashu boshqirt ilini gruppasidan menga jalka qilib meni blok qilib tashlayapti. Menga javob yozyapti. No, blok ham bo'lyapti. Men javobni ham o'qiy olmayapman. Blok bo'lyapman. Shundan keyin mana shu xalq, mana shu boshqirt ilini olib borgan xalq aytayaptiki, biz nezavisimiz talab qilyapmiz. Qayerdan sen nezavisimiz talab qilyapsan? O'zingni ichingdan chiqqan odamlarni, menga o'xshaganlarni даже oddiy gruppadan yo'qotib yuboryapsan. O'shundan keyin bular bilan qanday urushga borib bo'ladi? Sotadi, birinchi seni sotadi. Seni sotib aminga kirgizib yuboradi kerak bo'lsa. Bu shunday. O'shinga men bitta narsani bilamanki, men O'zbekistondan bo'lganim uchun mardlikni bilaman. Men mardlikni Xudoga shukr bilaman. Shu mard bo'lganim uchun men mana shu yerda yuribman. Mard bo'lmasam, men ham yurardim o'sha yerda, ko'chalarni shipirib, Moskvada tupurib hamma narsaga. Yuraman, armiyaga olib ketsa, ham armiyaga ham boraman, Ukrainani o'ltiraman, chunki mard emasman. Bo'lardim. Xudoga shukr, mardligimni Allohim berib qo'ygan ekan, men mard bo'lganim uchun mana shu yerdaman. Nimaga? Men Ukrainani o'ltirgani borgim yo'q. Menga ular yomonlik qilgani yo'q. Men faqat bilaman, men uchun o'ris yomon. O'ris yomon bo'lgandan keyin biz, значит, tarixni sirazu esga olamiz. Tarixni olgandan keyin, esimizga olgandan keyin biz sirazu nimani esga tushiramiz? Boshqirdiston bilan Tatariston emas bu yerda hozir. O'zbekistonni esga tushiramiz. Oxun Boboyev degan maraslarni esga tushiramiz. Kerak bo'lsa. Men Anjonni, o'sha Oxun Boboyev shahridanman. Jalaquduq rayonidanman. Bilganlar bo'lsa. Xullas, nima demoqchiman? Biz hamma mana shu ishni amallasak, hammamiz bitta kelishib, mana shu men bilan boradigan odamlar bo'lsa, meni telegramimga yozinglar. Nima qilamiz? Mashinga tayyorgarligimizni ko'ramiz. Bu nima emas, bu prikol emas bu. Prikol emas, hazakam gap emas. Bu men sizlarga полный серьезно gapiryapman bu narsani. Bunga to'g'ri, bugun ertaga chiqib ketmaydigan ish bu. Tayyorgarlik ko'ramiz. Odam yig'iladi, tayyorgarlik, investitsiya qilinadi. Hamma narsalarni o'ylab qo'yganman men. Hamma narsasini biz yo'l-yo'riga qo'ygandan keyin o'zbekni haligi mushtin nimasi bilan, haligi puxtaligi bilan biz mana shu ishni tomonlashimiz mumkin. Yutib chiqamiz, xudo xolasa. Faqat bu yerda bitta narsa borki, bitta narsa. Nima uchun degan gap chiqadi sizlarda. Menga nima kerak bor? Men O'zbekistondanman, men Qozog'istondanman, men Qirg'izistondanman, men Tojikistondanman degan gap chiqyapti sizlarda hozir. Men sirazu u kelgan, men bilaman, unga ham javob bor. Men u fikrni mana hozir o'yladim. Mana shu ja bo'lsa 1 soat o'tgandir. Namoz o'qidim, 1,5 soat namoz o'qidim. O'shaning ichida chiqqan fikr keldi bu. 1 soatning ichida chiqqan narsa bu. Nimaga buni haligi nimasi ham bo'ladi? 7 o'lcha 1 kes. Buni hali o'lchaymiz, 70 marta o'lchaymiz kerak bo'lsa. Hozir sirazu men sizlardan qanaqadir bir javob kutmayapman. Faqat buni uzoqqina hali nimaga ishkartirishga nima qilyapman? Tashlayapman bu заявленияni. Nimaga? Qanday qanaqa fikr bo'ladi? O'shanga javob berib qo'y. O'sha Boshqirdistondan boshlab
yarmidan tepani oladigan bo'lsak, Perim o'rislarning yeri, o'rislar qilib qo'ygan uni, o'ris yeri qilib qo'ygan. Komi, it bilsin kimi yeri tushunib bo'lmaydi. Komilar qolganmi, qolmaganmi, uni ham için o'ris bo'ladi. Nima endi qilamiz u yerlar bilan deb fikr chiqadi. Nima qanaqa sizlarga javob bor, meni pulim yo'q sizlarga nimada bergani. No, uni men har doim Boshqirdistonga ham predlagat qilganman, boshqa ham qilganman. Har xil nimalar aytib o'tyapman men sizlarga nimada anavi streamlarimda. Bu yerda faqat bitta gap bor. Biz bilan borgan haligi 100 ta odam, 1000 ta odamlar mana shu yerlar bilan boshqaradigan положениeni olamiz biz. Mana shu olingan yerlarni polni mana shu Ufani tepasidan boshlanadi, polni yerlar olinadi, u suvgacha. Suv ham bizniki bo'ladi. Hamma narsalar bilan biz boshqarish kerak bo'lamiz-ku, to'g'rimi? O'sha boshqarilayotgan yerda o'zimiz uchun biz parlament tuzamiz. Parlamentni boshqarish kerakmi? Bitta odam boshqarmaydi uni, to'g'rimi? Hamma yerda o'zini odami qo'yiladi. Ana shu biz borganlar, mana shu yerlarni tortib oladigan, o'rislarni tortib oladigan odamlar mana shu yerlarga xo'jayin bo'ladi. Mana shu yerlarni biz boshqaramiz. Keyin endi qolgan haligi 100 tadan, 1000 tadan, 1000 tadan keyin askarlarga ularga nima beramiz? Ularga nimadir qilish kerak-ku, sovg'a qilish kerak-ku. Ularga hammasiga ana shu yerdan, ular endi O'zbekistondan bo'lishi mumkin, boshqa davlatdan bo'lishi mumkin. Ularga hammasiga uy ta'minlaymiz. Ularga garantированный uy quriladi. Eski uylar, sharaq-shurg'i uylar hammasi yo'qotilib, qishlar, shahar uylar qurilib, hamma askarlarga bepul uy beriladi. Hammasiga. Xolasa Boshqirdistonni yarmidan oladi, xolasa Perimdan oladi, xolasa Komidan oladi. Xolagan yeri sizlarni распоряженияларida bo'ladi. O'sha yerlarni olgandan keyin ular bizning millatga aylanadi. Atu bu yerda yana bitta вопрос chiqdi. Sen qanday u odamlarni ko'tarasan? Shu yerlarni olib turib, keyin qanaqa odam qo'yasan deb menga savol berdi. Mana ularga javob sizlarga. Qanaqa odam qo'yamiz? Odam qurib ketibdimi? Главный meni prinsipim edi bu yerda. Bular tushunmayapti-da. O'rislarni yo'qotish. O'rislarni, bizni izdivosiya qilgan o'rislarni yo'qotish kerakmiz biz. Ana shunda gap turibdi. Ukalar, akalar. Shuni tushunganlar, kagaris menga bir nima yozinglar, Telegramimga yozinglar. Xullas gaplashaylik. Mana shu narsani ko'taraylik. Mana shu vaprosni ko'taraylik. Bu degani nima degani bu? Допустим, sizlarga pluslari qanaqa bu yerda yana? Pluslarini aytish kerakman. O'zbekistonda yashayapsizlar, to'g'rimi? O'zbekistonning nimasizlar, grajdaninsizlar, to'g'rimi? Sizlar baribir nima bo'lsa ham Rossiyadan keta olmaysizlar. Rossiyaga borasizlar, Yevropaga kelasizlar. Yo'q, baribir Rossiyasiz yasha olmaysizlar. 37 million baribir qayergadir o'zini boshini tiqish kerak, to'g'rimi? Rossiyada yer tiqilib yotibdi. O'shuning uchun qaysidir miqdor 5 million, 10 million o'zbek Perim bilan Komiga kirib ketadi. Meni ichim tormas. Allohning yo'lida hamma narsa kirib ketsin, bu yerda o'zbek ko'payib ketsin, o'ris kamaysin. Zo'r emasmi? Bizga boshqirdmisan, tatarmisan gap emas bu yerda. Bu yerda men tushunib yetyapmanki, boshqirt bilan tatarlarda qanaqadir natsizm chiqyapti ichlarida. Chunki o'risni ichida tug'ilganda, ana shu tarafi menga achchig'imga tegdi bugun. Juda ham achchig'imga tegdi bu narsa. Iploschilik bu. Chunki nimaga? Chunki kindik qoni shu Rossiyada iplos davlatda tug'ilganda bular. Iplos davlatda yashagan odamlarda yo'q o'zini millatini tushunishi. Faqat bizda bor u. Qozoq, o'zbek, qirg'iz, tojikda bor. Chunki ular sizlar o'zimizni o'zinglarning yeringlarni tortib oldinglar vaqtida. Bular bu ichida gegemoniyani ichida qolib ketgan millatlar bular. Bularni kayfiyatini almashtirish juda qiyin. Faqat bularga shunday dars bilan ko'tiga itarib, faqat o'shnaqa движение bilangina biz bularni sikishimiz mumkin. Shundan keyingina boshqirt ham uyg'onadi, tatar ham uyg'onadi. Ikki millat keyin balkim o'zlarini tarixini eslar. Manqurti ham uyg'onadi, o'risi ham uyg'onadi, boshqasi ham uyg'onadi. U paytgacha biz ujum hammasini ko'tiga sikib, bolasini olib qo'yamiz. Понимаете, вот. Mana shunaqaroq. O'shinga Mosha taklifga men mana shu Suriyada bo'lgan ishga o'xshatib men sizlarga taklif qilyapman.
Siriyadagilar 13 yil mana shuni ishga olib borishdi. 13 yil bo'lgan ekan mana shu dvijeniyaga, to'g'rimi? Shunaqa deb eshitdik, to'g'rimi? Endi bizniki 13 yilga bormasu, xudo xolasa, mana shu ishga biz urinsak, nima deysizlar? O'shuni bir o'ylab ko'ringlar. Mana shu efirlarni tarqatinglar, boricha, kimga bo'lsa ham tarqatib yuboringlar ichiga. Luboyga tarqatinglar, O'zbekistonga tarqatinglar, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Afg'oniston, luboy hamma yerga tarqatib yuboringlar. Farqi yo'q. Главное задача bu yerlarni egasini almashtirish. O'riz bo'lmash kerak bu yerlarda. Men sizlarga tushuntirib o'tkazdim. Xullas O'zbekiston davlatini nimasi bo'ladi? Ichidagi nimasini, prezidentini almashtirish hamma narsalari ham mana shundan keyin kelib chiqishi mumkin. No, bu yerda yana bitta minus tarafi bor. Unisi ham men aytib o'tish kerakman. Minus tarafi, mana uni o'chirib yoqaydi. Boshqa telefonga yozib qo'yapman. Minus tarafi, bitta tarafi borki, bu yerga biz kiradigan bo'lsak, bostirib 100 mingta odam yig'ish kerakmiz, minimum. Unisini ham aytib o'tay. Bu yerga kirish uchun bizda birinchi dushman kim bo'ladi? Moskva. Значит, biz Moskvani ham itarib kelish kerak bo'lamiz. Keyin sizlarda ikkinchi fikr ham chiqishi mumkin. Ha, birovni qo'li bilan sen nimadir davlatni olgin kelyaptimi degan fikr ham chiqishi mumkin. Yo'q. Bu hamma narsa sizlar o'zingizlar xohlaganinglar uchun bo'ladi bu. Xohlagan mana xohlaysizlar, mashinaga kelasizlar. Xohlamaysizlar, kelmaysizlar. Hech kim ushlagan odam yo'q. Baribir ko'rib turibsizlar, pulga ketyapti odamlar, Ukrainani o'ltirgani o'zlari o'lib ketyapti. Bekardan bekar bo'lyapti bu ishlar. Bu yerda endi biz aqlni joyiga qo'yib turib, dijeniya qilish kerakmiz. O'lishni kam qilish kerakmiz. Вообще o'lmash kerakmiz, по идее. Бессмертный bo'lish kerakmiz, xudo xolasa. Xullas nima desam bo'ladi endi? Bu kichkinagina buni jihod desak ham bo'ladi deb o'ylayman. Uruslarga qarshi. Uruslarni itarish urushi bo'ladi bu. Ularni itarib chiqarish hamma tarafdan. Keyin u Ufani tepasi bilan Perim, Komini olgandan keyin biz O'zbekiston uchun ham yaxshilik olib kelamiz. Qozog'istonga ham Qirg'iz, Tojikistonga ham yaxshilik olib kelamiz. Nima tarafdan? Suvga kiramiz. Umrbod bizni hech qayerda marak degan narsalar bo'lmagan. Qayerda bor O'zbekistonda marak? Hech qayerda yo'q. Qozog'istonda ham marak yo'q. Yo'q. Boshqirdistonda ham marak yo'q. Hech qayerda marak yo'q. Slovo marak вообще. O'shunga morskoy putni biz olish kerak bo'lamiz. Tushunyapsizmi? Shunga mana shu sellarimiz juda ham ko'p. Faqat u bitta selni yo'qotish uchun, bu selni bajarib yo'qotish uchun bitta o'risni yo'qotish kerak bo'lamiz. Boshqa iloji yo'q. Bizda nima desam bo'ladi? Boshqa iloji yo'q. O'shuning uchun men buni bir gapirib o'tdim. Men e'tibor bermovdim bu narsaga. Endi bunga men aniq faqat mana shu masalani ko'taramiz endi. Boshqirdistonning pasi, xuddi meni buvalarim Starlibashovadan bo'lsa ham, o'sha menga qiziq emas. U yerda boshqirdlar xohlagan narsasini qilsin, xohlagan nimasini qilsin. Qanday yashaydi? O'ris bilan yashaydimi? Kofir bilan yashaydimi? Ami bilan yashaydimi? Jalabi bilan yashaydimi? Bizga baribir. Qutag'imni qo'yib qo'ydim. Mana shundan keyin boshqirt bilan tatarlarga qutag'imni qo'yib qo'ydim. Keyin endi alohida tepadagi tatarlarga gapiraman. Ufani tepasidagi tatarlarga gapiraman. Yonimdagi hamma Oktyabrskiydan boshlab до Uchalov tatarlarga gapiraman. Tatarlar, если которые за мной хотите идти и взять эти земли, можете присоединяться. Башкиртлар, если там попали по дороге, можете тоже присоединяться. Базара нет. Но габбасовские идите нахуй, блядь. Вообще, амилярga kirib ketinglar нахуй. Инang тишикларына kirib ketigiz нахуй. Габбасовские нахуй, Сулеймановские нахуй и всякая вот эта ебатня нахуй, ебаная, блядь. Anlatib sizga yetkazdim, надеюсь, блядь. Sigilib qotig'iz нахуй, блядь. No ufaq tirasin нахуй. Qutag'im. Men ulgash balkim olirsiz, блядь. Men ulgash нахуй. A tak, блядь, ufa tirasin нахуй. Qutag'imni tutug'iz нахуй. Qutag'imni tutug'iz, блядь.
Почему я вас ненавижу теперь, блядь? Потому что, блядь, нахуй, услышав, вы посмотрите, посмотрите, кто интересно. Сегодня была передача какая-то, Сулейманов с Канады, блядь, какой-то башкорт, блядь. Я его думал нормально, я с ним общался, думал нормально, чувак, туда-сюда. Под конец, блядь, эфира, вот под конец эфира он начал говорить, блин, о том, что у него много русских друзей, и он не может пойти против русских друзей. А, классно! Русские друзья, которые сейчас тебе делают, харсак делают, чтобы твои башкиры шли умирать, обоссывает твоих башкиров, блядь, в окопах, держат привязанными к дереву, и ты говоришь, у тебя друзья русские? Кто мне скажет, что у тебя еще друзья русские? А? Кто? Как ты можешь вообще говорить языком, мотать вообще, ублюдок, о том, что сені дустың урыс, блядь? А? Менен бәлкім қойдадыр урыс дусларым бар. Ну, қазір оларны еске алмағыз. Күтігізге сіккенде сізні, сіз оларны еске алмағыз. Сіз аңламайсыз шекеллік. Что происходит вообще, блядь? Башкортстан, блядь, Татарстанда минем милләтімні қыралар. Кем урыслар? Не говоря о том, что я сейчас не хочу добавлять эту еще узкую общину. Община везде понаехали. Община, скинхеды. Вот это. А? Сіз нәрсе? Ойлайсыз, что сенің достың урыс бола тұрып, сенің Башқұртстаныңа ол думаешь игілік кетіремі? Сенге независимость беремі шу урыс? А? Ребят, урыслар белян, еще такие слова у него, могу дать даже послушать, но не хочу слушать даже, тошнит это от этого эфира, блин. Два мужика, как сопляки, общались между собой. Это просто, это слушать противно. Еще Наргиса, это мені балам барды я. Мынсы да баласы бар бит енді. Балаларыңыз болғаннан кейін сіз нендей әтисіз? Сілер нендей дәрәжә оларға күрсәтергә уйлыйсыз? Нәрсә оларға күрсәтергә уйлыйсыз? Битке сөйләгәндә ничектер противно, наверное, да, ведь, блядь, никто не может поднять, вот как меня сейчас блоканули там, не смогли поднять мои слова. Ну, так скажем, выдержать мои слова, ответить не смогли. Сразу бан кинули, блядь. Я у себя никого не баню в Телеграме. Пишите, сколько вам влезет. Пишите, просто, как говорится, если вы идете со мной вместе. Со мной, если идете против, с узким миром, я тоже так же в бан за вас закину. Но я там против вас не шел. Вот это вы не можете понять. Понимаете? Поэтому, когда Башкортостан, блин, Татарстан когда-то где-то что-то пытается выступать, сляр, башта, научитесь подтирать свои зады. Сопляки недоделанные, вроде взрослые мужики, монкасыз, куркак монкасыз. Сізді какой нахрен ішігізді Алдар Батыр болсын? Алдар Батырларны ұнытығыз, сіз олар түгел. Алдар Батырлар әлі туылмаған, болғаны да өліп кеткен, который урысларға құтақ қойған. Сіз куркаксыз, остана тышкан куркаксыз бүтінігіз. И вы еще будете мне что-то предъявлять, мен бит айттым, мынанда хоть күтугіз білән келегіз, мына тәрза түбіне. Күтугіз білән мені келіп, можете, блядь, отпиздить и так далее. Меня похуй. Похуй меня, понимаете? Потому что күтігізге урысқа қаршы жауап бермәгәнчә, мен сізні мына шулай мысқыллап күтігізге менсігем. Мен сізге, блядь, мен сізге гарантии берем при том, блядь. Потом начинают мне тут писать, ой, что за гомосятина, туда-сюда. Это не в том понимании. Понимаете, не в том понимании, чтобы гомосятин тут нету. Это такое, так скажем, выражение. Потому что, если так не выражаться, вам не доходит, мне кажется, что ваш базар против независимости, это как девочка, которую как говорится, сігі бітірмәгәнләр, сігі бітірілмәгән қызлар кебексіз. Тегі күнігін айтқанем, Трамп такой дегенем, сіз де шундый өкенсіз. Тегі сігі бітірілмәгән қызлар кебек қыланасыз. Понимаете? Сізні еще яқшыйтырып әлі сігірге керек, чтобы вы поняли, что урыслар біздің дұшман. Сіз аңламайсыз. А бізде ондай хрень, вот Азия, я вам скажу, вот почему я постоянно сопоставлял вам с Азией. Азия, ондай тема не котируется. Ондай тема не котируется. Почему, как говорится, Узбекистанда раньше были постоянно какие-то действия? Почему? Даже вот в 21 веке были.
каримовские, андижанские восстания. Почему это было-то? Да потому что там нормальные мужики. Вот поэтому и было. А в Казахстане было Кантар, 22 год. Почему было? Потому что нормальные мужики. А мы не можем вкурить это. А то, что у вас что-то было с Алсыновым, где вы остальные? Где остальные? Алсынова засунули. Где остальные? А? Коясыз. Когда вам говорят, доносят, что, блядь, нахуй, күтігізні көтеріңіз, блядь, қызлар кебек сиіп ұятмағыз, нахуй, үстігізге, астығызға, блядь. Yok, siz аңламайсыз. Siz аңламайсыз. И потом начинаете бздеть меня, блокировать в каких-то сраных своих телеграммах. Эй, как будто зур кишесіз енді, блядь. Зур кишесіз меня блокировать, это не siz меня хотите доказать. Что вы мне хотите доказать? Я вам ответил, что я вам отвечу на эфире своем. Понимаете? Қырықта, блядь, ютуб ашарға можно. Блокируйте. Тоғын ашабыз, тоғын сөйлейбіз. Проблема жоқ. Аллаға шүкір. Тірімін сөйлейм. Дұрысын сөйлейм, блядь. Күтігізні ашам. Чмо қыламан хаммейларны. Если вы не можете понять, что вы не на правильном пути, блядь. Вы не на правильном пути. Теперь поговорим о том, как это будет происходить полностью. Весь процесс. Бізде плацдарм юк. Бізде юк плацдарм. Бұл касается всех это касается. Башкир, татар, узбек, всех это. Казах, кыргыз, таджик, всех это касается. Да, давайте буду на русском говорить, чтобы и таджики понимали. Короче, суть плацдарма. Если у нас нет плацдарма, я вам 1000 раз говорил, давайте собираться в Европе. В каком понимании? В Европе собираемся все по отдельности, по-разному, в разных государствах. Главное здесь проживать, здесь, как говорится, общаться, приближаться друг к другу, узнавать друг друга, как говорится, и собираться. Чем больше соберемся, тем лучше. И итог, план 50-100 тысяч. Собрались, потом потихоньку группами выехали уже. И уже, как говорится, можно потихоньку собираться уже внутри Башкортостана, Татарстана. И атаковать, как говорится, все государственные места. Проблем нет в этом. Проблема, в первую очередь, проблема будет в инвестициях. Инвестицию. Onun için, как раз таки, когда мы будем собираться, в этот момент можно к этому заинтересовать, как всегда я говорю, эти европейские страны. В этом могут заинтересоваться европейские страны. Почему? Потому что недра этих земель, начиная с Башкортостана, заканчивая Ненецией, этой новой земли, до Тудова, недры полны всяких ископаемых, тудым-сюдым, нефть, газ, бүтін бір баран ішінде. Вот, исходя от этого, мы можем договориться с ними, что ихние фирмы, как говорится, придут к нам и будут, как говорится, вместе с нами 50 на 50 работать. Но для этого нужно до них еще дойти, достучаться, как говорится. Ну, это, наверное, одним днем не делается, там связи нужны как-то. И поэтому нам нужно расширять свой масштаб. Кто-то, может, кого-то знает, кто-то того знает, вот так по ступенькам. И идти можно до любого правителя и заинтересовать нашим движением. Кто-то, может, английский хорошо знает, французский, немецкий и так далее. В нашей группе должны быть все, разнобой. И, конечно, как всегда я говорю, возрастларыбыз бізді бұларға тиыш от 30 до 50 лет. От 30 до 50. Ниже не нужны. Узбеки да ниже не нужен, таджики да, башкир, татары да, разницы нету. От 30 и выше. 30 и 50. Вот потолок 30 и 50. Которые уже поняли, что им нужно в жизни, они могут пойти на такое дело, получается. Это, так скажем, можно сказать, даже вот во время Рамадана, да, правильно высказаться, как джихад. Это можно образовывать слово как джихад. Почему? Потому что мы идем против узкого мира. Там цель именно уничтожить узкий мир полностью. Нас не будет волновать, что там вообще в мире будут думать о нас, там,
почему мы к этому идем и так далее. Они в оконцовке, когда мы, как говорится, все это отберем у них, да, потихоньку поймут. Проблем нету. И потом насчет того, что вы подумаете, а если нас не будут признавать туда-сюда, нам их непризнание не нужно. Я это и украинцам постоянно говорю. Признание кого-то нам не интересно, поймите одну вещь. Кто захочет с нами работать, с редкоземельными, как все сейчас, да, говорят, редкоземельными металлами, или там еще какой-нибудь там, как говорится, вещью, химикатами и так далее, из наших недр, они сами придут. Сами прибегут. Не то, что искать даже не надо. Сами придут, скажут, ой, давайте мы с вами что-нибудь заключим, давайте с вами заключим. Вот и все. Главное, эти территории должны лечь под нами. Эти территории мы должны захватить полностью жестким путем. Не так, что искать там час X, как Габасов ждет час X, гребаный свой. Эй, жди час X. Қартайып өлесің де енді, блин. Час X күтеді екен біреу. Не нужен нам час X. Час X это мы сейчас. Сейчас мы живем, значит сейчас надо действовать. А не потом, блин, через полвека, блин. Нафига нам это надо? Поэтому, туғанлар, давайте образовываться в какое-то единое общество, создавать какое-то движение, которое конкретно будет это диктовать. И конечно же, если в этом движении будет и Казахстан, будет идеально. Почему? Потому что Казахстан тоже, как говорится, заберет все свои земли. Заберет свои земли, оторвет нахрен от правительства. И тут для них тоже есть один выход. Ждать того, что смена власти Тукайки, Мирзияева и так далее, нам не интересно. Так же, как и неинтересно, Путин сменится там или нет, нас не интересно. Война закончится в Украине или нет, нам не интересно это. Понимаете, нам это не интересно. Наша задача, в первую очередь, наша задача, цель захвата земли. Все, забрать все земли, а потом уже от этого с ними договариваться. Сдохнет Путин, не сдохнет, нам до лампочки. Если он попрет на нас, значит он получит, как говорится, по полной программе. Вот и все. Сори. Проблем нету. Проблем нету. Просто, как говорится, идет конкретная, так скажем, как они раньше говорили, вот это захват земли, как они выражались, вот это, короче, ну вот захват земли будет. Вот как они Крым взяли, так же и мы возьмем просто. Вот просто вошли и взяли. Все. Снесли все, правительство, верхушку, блин, в Уфе, который сидит, все, забрали нахрен. Они, само собой, приведут войска, начнется эта вся сыр-бор, короче, само собой, будет, как говорится, бой. И к этому мы будем готовы быть, должны будем, как говорится, чтобы их уничтожить полностью. И им конкретно выставится ультиматум. Все, это наши земли, пошли нахрен. Вот и все. Примерно так. Да, вы можете сказать, что они будут бомбить нас, то, все. Само собой, отдача будет. А мы что, будем смотреть на них, что ли? Поэтому я и говорю, что к этому нужно будет готовиться. Готовиться, как вот от Аль-Шара или вот этот. Готовился 13 лет. Мы тоже так же будем готовиться. И всяко сбежит кто-то оттуда тоже. И Шара сбежит с Москвы, и все сбегут оттуда. Даже Лукашенко сбежит с Белоруссии. Понимаете? Главное нам подняться. Главное подняться. Вот и все. А вот не из Башкортостана уже нас не будет волновать. Хотят станут, не хотят не станут. Похуй. Вообще. До пизды. Сможет Габасов поднять людей, пусть поднимает. Или пусть час X ждет. А мы вот так рядом обойдем их. Просто обойдем сбоку. С Челябинска, оттуда зайдем и все. Самара, Оренбург, Челябинск. Зайдем сбоку. Нам нахрен не нужен Башкортостан. Нас интересует верх. Полностью верх. Перем, Коми – это узкие земли. Там нету этих людей вообще. Перем деген миллиард юктайнда. Это все земли Башкортостана. Поэтому, как говорится, там нету других вообще и наций нету. Поэтому смело там мы можем располагаться. Узбек, козак, кыргыз, таджик яшарга может он да. Проблем нету. Проблем нету. Земли до хера. Всем хватит. Главное, как говорится, как я сказал, 100 человек, которые будут рулить, 1000 человек, которые будут подруливать. И дальше уже аскерляр.
Примерно вот такая должна быть у нас сборище, понимаете? Самые 100 человек приближенных должны быть, которые будут контролировать остальной контингент. Понимаете, потому что обширная земля пойдет там, огромная территория, и на каждом пятачке деген кебек кишилер баларга тиеш bizda, свои люди. И вот эти как раз таки 100 человек должны быть своими людьми. Разницы нету, какой нации там будет. Разницы нету. Главное, не узкожопые. Главное, узкожопых не должно быть в нашем кругу вообще. И потом, там вопрос еще такой, где-то что-то, вот как раз вот здесь я потом почитаю вот этот башкирский язык, читать его как бы попытаюсь читать. То, что мне написали комментарий, мне ответ писали. Скажу еще одну вещь, что онда Пермьда üstte, особенно вот это Белорецкий, бүтін мына шу üstte, Башқұртстанның үстінде бүтін жерде орыслар. Хаммасы орыс болады у жерде. Почти хаммасы орыс. Дофига орыс болады. Наша задача, когда мы организуем вот этот полный Северный Башкортостан, у нас будет один единый паспорт. До новой земли. До новой земли один паспорт будет. Вот если узкожопые, которые признают нашу независимость, они там останутся жить. И получат паспорт. После сдачи экзаменов. Вот как узбеклерге заставляют русский язык учить, а они будут там учить, башкирт татар тілін будут учить, узбек тілін будут учить, если интересно будет, казах тілін будут учить. Ну, короче, какие земли поделятся, так и будут учить. Но будет один государственный язык какой-нибудь. Мы поставим там языки, которые более-менее, которые придерживаются там. Если мы от Уфы будем исходить, значит башкирт тілі баларга тиеш или татар тілі балачаганда. Примерно вот такие языки будут. И вот эти узкожопые должны будут выучить наши языки. Если выучил язык, сдал экзамен, как говорится, вот как это, вы в Сахарова сдаете, издевается над вами, патент, импатент, вот эту тему создают вам, препятствия издевательские, там то же самое будет. Сдал экзамен, остался на территории Северного Башкортостана. Не сдал, пошел нахрен в свое московское болото. Все, Манашулайгана Балачак. И все. И потом, один еще разговор меня сбесил, это тоже я добавлю уже сюда же. Сейчас вот сюда запись идет. Я это уже высказывался насчет, сюда я записывал или что, я не помню, короче, сейчас в телеге посмотрим. Короче говоря, меня сбесила одна вещь еще, то, что земли выкупают где-то в Аургазинском районах. Аургазинский район как раз тут север вроде бы, там, вроде бы, Аургазы, я не знаю, где это сейчас, не могу сказать. Явно там, где я вам предлагаю все забрать. Все земли, которые купили узкожопые, которые откуда-то приехали, купили там туда-сюда, это все земли вернутся государству. Все вернется государству. Распределение земель будет все по-новому. Новые кадастровые планы, все по-новому будет. И везде, как я сегодня тоже где-то высказывался, вот здесь как раз в том заблокированном херне вот этой, как это, телеграме, где меня заблокировали. Извиняюсь. Нәрсеке кикірте, как говорится, нәрсеке и второй сагаш. И вот, там я голосовые говорил, я не знаю сейчас насчет мигрантов. А, вот здесь еще, да, я писал здесь. Угу. Так, вот, прокупку земли бздят, и так узким никаких левых земель не будет, все по кадастру проверим. Вот насчет земель, которые купили земли, которые у всех земли есть, у башкирт татарда да балырга может у жерлер, разницы нету. Все по новому кадастру, по новой конституции, все по новому балашак. Бүтін все будет по новому там. Рулить будет, как говорится, по новой метле. Новая метла по-новому метет. Примерно вот так будет. Все будет по-новому. И именно территории, которые будут захвачены полностью от этого узкого мира, Пермь, там, кусок Челябинска, Екатеринбург, вот эти все земли, они пойдут вот так наверх. Я сегодня даже чертил, в Телеграм закидывал. Будут полностью расформированы
на государственные земли. Потом уже, когда мы уже определимся с людьми, там узбек боламы, башкирт боламы, урыс боламы, разницы нету. Определимся с землями, вот там, которые с нами пошли, которые воевать пошли, люди, им однозначно сразу выделяться будет земля, дом, земля, дом, земля, дом. Все будет, ну, по-новому строиться, новые, так скажем, коттеджные поселки какие-то будем строить для них. Прям автоматически сразу вырывается бабло с казны, как говорится, и все это будет начинаться строиться. Вот примерно так. А всю эту казну, которую наворовали эти там бойлар, все в один котел собрать надо будет. Все отобрать, собрать и, как говорится, распределять по нужным местам. И, конечно же, как они там говорили, что забирает Аургазинский район, выкупает это, я отвечу сразу. И Габбасову, и всем я вам отвечаю. Башкир татарларга сразу. Как говорится, низ Башкирстан меня уже не волнует. Отвечаю вам одну вещь, что все земли, кто бы не купил бы, все это будет государственные земли. Все. В тот момент. Вот только потом, когда мы разберемся по кадастру, по законам, когда выставим, вот тогда начнется разделение, продажа, для, ну, это выдача бесплатная и так далее. Вот только тогда все это будет заново распределяться. А те дома, которые останутся еще, какие-то дома же там останутся, узкожопые будут туда-сюда мельтешить, бежать, будут, останутся эти дома. В этих домах временно мы можем кому-нибудь их выделять. Временно, у кого нет дома, им можем будем выделять. Временно. А так потом будем всех распределять, как говорится, по нормальным домам. Всем, когда мы выложим дома, распорядок получится, начнется, как говорится, новое государство. Северный Башкортостан. Интересно звучит, да, ведь, блин? И вот этот Северный Башкортостан полностью будет конкретно северный. Как раз таки до воды. У нас будет морской флот, у нас будут моряки, у нас будут солдаты, у нас будут армия, у нас будут внутренняя армия, внешняя армия, разведка, әллә нәрсә, бөтен әйбер булачак Алла берсе. Вот примерно вот такой тактикой, как говорится, я вам предлагаю захватить эти земли. Распределение земель в дальнейшем можно будет еще разделять. Каким образом? Разделять по этническому происхождению. Можно будет разделять так, чтобы было более комфортно жить. Допустим, приедут, допустим, служивые узбеклер, которые будут с нами идти воевать. Для них, как в Швеции, Швеция для них отделила целую деревню, вот говорят, город, деревню дали по всем, которые бежали после андижанской вот этой 2005 года, этой войнушки с Каримовым. Целые несколько самолетов, которые прилетели с Андижана, им выделили целый аул, короче, одни узбекам. Мы то же самое сделаем. Сделаем такие, как сказать, территории. Башкортостан ішінде боламы, этот, нәрсекей, Пермь ішінде боламы, старый Пермь, так скажем, будем называть уже, да, новую территорию Башкортостана. В Коми будет оно, разницы нету, да везде можно это сделать, разницы нету. Вот так будут распределяться объединенные нации, так скажем. Вот там узбеки, тут казахи, тут кыргызы, таджики. Чтобы, почему? Чтобы не было каких-то между собой войн. Просто вот соседи, у тебя все свои узбеки. Здесь одни казахи, здесь кыргызы. Все, не будет сыр-бора, как вот сейчас. Нацизма не будет в первую очередь. В первую очередь наша задача уничтожить нацизм. Этот поход наш будет по уничтожению нацизма, по идее. Вот самое главное, это нельзя забывать. В первую очередь уничтожение нацизма. Вот как они сейчас говорят, ищут нацистов в Украине, а мы будем искать там нацистов. А это, мы точно знаем, это узкожопые, это нацисты все, поголовно. Поэтому для нас они будут все душманы. Все, вот как они орали, душманы в Афганистане, а мы на них будем кричать, душманы, понаехали. Понимаете? Поэтому этих душманов будем или переделывать в наш стиль, вот как шелковые будут жить, или не хотят переделываться, все, бус китсенлер, джаханам тишигина куда-нибудь. Понимаете? Вот шуайра.
Теперь давайте почитаем вот этот ответ, которого одного, короче, я не знаю, чувака, Яшма, Кортма, я не знаю, кто-то написал на башкорт тілінде, я вам давайте прочту его, потому что там такие интересные слова, где я не согласен многим, где-то согласен. Короче говоря, я окей сделал и все. Ну, все равно окей, забанили меня в оконцовке все равно. Так, yazayım da. İsmi var ya ona, я какой-то ismi, какие-то каракули какие-то, блин, там. Короче, Хез якын пландарды тормышка ашырмайынса бик нык алдағы пландарды карайхыгыз. Ну, типа, говорит, в данный моментные планы вы не решаете, а планируете дальние какие-то планы, говорит. Окей, я говорю, окей. Как говорится, тихо едешь, дальше будешь. Әйтерһең, без инде азатлы яшибез. Моның белән мин килешмәдем. Почему? Потому что азатлы яшибез и планларны сүлибез. Это так выглядит, что ли? А значит, получается, пока син азат түгел, планларны ярамый сүләргә, что ли? Вот это я не могу понять. Чтобы азат булыр өчен, башта шул планларны нужно эшләргә, наверное, надо, да ведь? Он зачем, как говорится, скрывать или в себе держать? Смысл? Я не могу понять. Людей, которые думают одним днем. Я не могу понять людей, которые думают вот сейчас как быть, а завтра не знаю как быть. И так, если ты так будешь думать, говорится, сдохнешь уже завтра. Я так считаю. Почему? Потому что надо думать хотя бы, так скажем, на 10 дней вперед, если уж мало так скакать. На 10 дней вперед хотя бы надо думать, завтра что будет. Если ты думаешь сейчас, то значит ты не думаешь о своих детях вообще. Синің балаларың кім болып біткенін сен уже даже хазір не можешь понимать. Не о том, что там твой язык, нация твоя что будет, если ты говоришь таким образом. Сейчас. Сейчас, в данный момент, само собой, нужно и потом, и сейчас уничтожать узкий мир. Вот наша задача, а не то, что вот так. Ну, явно какой-то яшик yazayın именно, я допулим инде, білмеймін. Дальше. Бірінші азымдар яхамайынса келесі азымдарынды кешіге хүйләһәң аяғынды салып йығырдар тип әйтәләр бит әле. Ну, типа, заранее нельзя говорить, типа, если ты первые шаги говоришь кому-то, потом тебе там сделают подножку и типа тебя опрокинут. Ну, туганнар, брейверна и там чтобы не опрокинули, вот эти все разговоры как раз-таки и идут к тому, чтобы все люди сплотились и не опрокидывали. Понимаете, план действия у нас не секретный это. Урыслар да білсін мұны. Тут не в этом дело. Не в этом дело, не в плане дела, не в секретности дела, а в захвате. А когда мы захватывать будем, вот это будет секрет. Понимаете? А то, что ты планируешь на весь мир, а у нас выхода нету. Че я, Башкортостан, бля, Татарстан, каждому в ухо должен сказать? Как я это вам скажу в ухо, если вы даже в YouTube не можете зайти посмотреть? Понимаете? Поэтому я этим тоже не согласен. Шуңа инде тәүде беренче азымдарды яхайык, тик азак киләһе пландарды тормышка ашырайык. Окей, ярар. Әлеге вакытта кешеләрдә үзебезнең якка яйләп итеп тәйһен һәр кеше үзебезнең идеологиягә бишәр кешене кертә алса да, ул тиздән вирус хымак таралып китәсәк. Шуңа кешеләр менән асрашып, күзгә күз карашып, сөйләшеп кенә башка кешеләрне үзебезнең якка каратыр аларбыз. Окей, моның белән килешәм, но бер-ике җирләр белән килешмим. Само собой, тет-а-тет сөйләшергә кирәк. Я вам что я говорю? Башкортостанда эчендә вы не можете это делать. Поэтому я вам говорю, я уже вам год долблю, больше года долблю, чтобы вы уехали. Не как этот Айтуган какой-то, блин, рэпер чертовый, смотался в Америку, короче, идиот, короче, молокосос этот. Не таким образом, а ехать нужно в Европу, нахер тебе ехать в Америку, если ты хочешь захватывать Башкортостан. С Америки хочешь захватывать, как Трамп, что ли? Весь мир? Идиотизм полный. Бош белән уйларга кирәк. Якынрак менә шул тирәдә генә нужно пригнездиться. Как это слово правильно сказать? Күтне кысырга кирәк. Әллә кая шапмастан.
Bizda aytalar, yiroqqa shop, yoqinda shoq. Так, где я остановился? Shunga kishilar bilan ko'zga ko'z qarashib, kuylashibgina boshqa kishilarni o'zimizni yoqqa qarata olarmiz. Okey, qarata ol. Intavdi xalqqa azirlamayinsa bir nida kelib siqmas. Shunga intavgi xalqning onun o'zgartirishga kerak, ortaban bo'tihali turmushga oshir. Mana qarag'iz. Xalqni o'zgartiruv. Не сидеть в телеге и пиздеть, грубо скажу, надеюсь, не забанят меня за это. Не надо в телеге сидеть и бла-бла-бла делать. Надо каждому, значит, открывать. Холок bilan сөйләшергә булгач, открывайте миллион ютубов и говорите об этом все, башкорт, татар, бөтенегез сөйләгез шуны. Бөтенегез, бөтен дөнья сөйләсен шуны. Потом, может, что-то будет. А так, я не знаю. Если вы сидите там и крысите свой телеграм-канал и блокируете человека, который хочет свободы Башкортостана и Татарстана, и вы блокируете с 1200 своими людьми, блокируете такого человека, после этого вы что хотите добиться? Вы хотите добиться свободы, что ли? Шунарга мин күңелем үлде сезгә. Суынды күңелем. Мне легче договориться с узбеками, с азиатами, с казахами, кыргызами, таджиками и с ними пойти на любой поход. Потому что олар сказали, сделали. Мәмәй түгел сезнең кебек. Мыс сәгеп йөрмиләр. Әгәр дә халыктан аның рухын күтәрә алсак, урыслашып беткән маңкуртлар да үзләренең кем икәнлеген истәренә төшерерләр. Урыслашып беткән маңкуртлар или мәҗнүнләр безгә кирәк түгел вообще. Кирәк түгел. Мин 100 әйттем бит инде аны. Алар теләсә булачак. Теләмәсә инәң тишегенә кирип китсеннәр. Безгә алар кирәге юк, туганнар. Аңлагыз бер әйберне. Башкорт татарлар, аңлагыз бер әйберне. Без утырып калган, мин тикенне генә әйттем шикелле. Утырып калган өйдә утырып калганнарны Мөхәммәд сәйян пәйгамбәрбез даже ул тотынмаган. Син кем аларны шакырырга? Син кем? Мөхәммәд сәйян пәйгамбәрбез үзе әйтте. Утырып калганны тотынмагыз, калсын утырып диде. Не зови диде. Мне он 1000 раз где-то читал, 1000 раз я это слышал. Утырып калган отсидевшие дома дейлял. Отсидевшие дома не надо трогать, дергать их, пусть сидят дома. Зачем нам они нужны? В том числе и манкурты, да вообще пофиг кто. Главное, они чтобы не то что утырып калып, безгә зарар китермәсен. Үйдә утырсынлар, аузына тышим. Безгә сәнәк күтәреп чыга күрмәсеннәр. Безгә балта, кувалда, как Пригожин, күтәреп чыкмасын. Главное вот это. Молчат, пусть сидят дома. Поймите это, вы не можете кешене баласын күтәрергә. Вы не можете. Мы кто кеше баласын күтәрергә? Почему я вам говорю постоянно от 30 до 50 лет? Это аң кергән кешеләр кирәк безгә. Аңгыра кирәкми. Аңлы кеше кирәк безгә. Аң кергән кеше безгә кирәк. У которого есть уже мозги на бикрене, так скажем, чтобы они уже поняли, что все, время пришло. Кстати, вот на днях с одним человеком общался, вот вчера познакомился. Вроде бы говорит татарин. Не помню имя его. Вот человек пытается, как говорится, говорит, я уже устал. И пытается, как говорится, встать. Я, говорит, готов идти воевать. Я, говорит, готов воевать идти. Вот я таких людей и жду, которые мне напишут в Телеграм, скажут, давай, брат, мин әзермен. Что нужно делать дальше? Понимаете, mana shunday kishilar bizga kerak. Разницы нету, син узбекми, кыргызми, казакми, башкиртми, татарми, разницы нету. Наша цель одна. Захват земли. Уничтожить узкий мир. Вам что, не хочется этого? Или по жизни мы хотим жить в рабах? Почему сирийцы это смогли, одного Асада убрать? Мы одного Путина все вместе не можем убрать. В чем проблема? Өлімнен қорқамызмы?
Men sizga 100 marta aytganim boshqa efirda da, o'limdan qo'rqsak, bizdan nичего не получится. Men sizga buni uroza vaqtida aytaman. Alloh o'zi g'afur etsin. O'limga men sizni chaqirasim kelmaydi. Но o'limdan biz неизбежны. Мы не можем остаться где-то. Мы не можем. Мы рано или поздно умрем. Ertagan bugunmi borib o'lib ketamiz. Но самое интересное, что мы в конце концов поставим точку. Трамп qo'ya olmagan, Зеленский qo'ya olmagan точканы давайте biz qo'ying endi. Я уж даже сегодня про Украину не говорю, вот заметьте. Не хочу даже говорить про них. Потому что не их не тема сейчас. Тут цель идет другая. Наши территории. Каждый, как они сами как раз таки говорили, воюйте. Ваши же территории, они нам, украинцы так сказали. Значит, если это наша территория, значит, мы должны воевать за свои земли. Нахрена нам чужие земли нужны? Нам надо захватывать свои рядом земли. Вернуть все. Казахстанның өзіне бір зор проблемасы бар. Вернуть все Павлодары и всякую хрень там. До хрена, которые поназывали урыс исеміне. Оны исемі бар, өзіне исемі бар, оларны. Бүтінісін даже білмейбіз, ненде исем болған онда. Иски исемлері оларны. Урыс исем бергенлер бүтінісіне. Как бізде бүтін жерде Ленин урамы. Как сегодня я услышал новость, что 8000 километров Ленин урамы бар екен. 8000 километров. Это от Тулы, сказали, от Тулы до Хабаровска. Да, базара нет. Башкортостаннан до Хабаровска вроде бы 5000 километров было. Из Москвы 8000 километров до Хабаровска. Вот и думайте. Вот и думайте. Ленин 8000. Откуда это я услышал? Ну там конкретно якуты начали бурагозить, что Ленинский площадь не будет, а будет площадь какой-то чего-то там, блядь. Революции, что ли, площадь независимости, что такое у них будет в Якутии. И они как-то начали поднимать голову. И их никто пока что-то не прессует. Понимаете? А bizda narsa. Bizda narsa. Куштау. Нахрен нам нужны эти горы, блин. А? Манда киши, как говорится, житышми, уля киши сугушта, а они ходят за горами. Нафиг нам эти горы нужны? Людям площадь нужна, гора нужна. Я вам 1000 раз об этом говорил. Нам не нужно это все. Нам нужна полностью вся территория, а не одна гора. Шундай хал, дуслар. И тут еще про то, что еще вот, то, что я слушал, сегодня то, что я слушал, я писал же сюда, давайте почитаю то, что я писал, чтобы говорить об этом. О чем они там говорили, Инда? Вот это я писал. Говорят о войне и народе, что умирают. Ну, Руслан Сулейманга, понимаешь ли, жаликен этот, даже плохих башкортов в этот момент, а потом в тот же момент говорит, уже и не жалко, что ли, говорит, что-то в этом роде. Поймите одну вещь. Жалко, не жалко, это уже мнение каждого человека. Для меня, допустим, Башкортостан белән Татарстанда үлгән кешеләр, бөтенесе жаль булырга может. Жаль булырга может, если он реально умер не по своей, так скажем, вине. Если он реально пошел не по своей вине. А если он пошел за деньги и зная, что он идет на хохлов, это уже получается, и как можно его жалеть? Поймите, понимаете? Это то же самое, что, как Габасов говорит, что 30 лет русский язык еще будет у нас. 30 лет русский язык была екен. А мен яздым анда. 3 күн булмаячак дедим мен. 3 күндә булмаячак урыс теле без киргәч. Какой 30 лет? Дальше. Насчет Baby T, и я говорил, идиот ходил на войну, возил огурцы, о нем сөйлиләр. Оказывается, он салаватым, хай-хай, салаватым деген жирно битен постоянно поставлял. Помните, я вам в ТикТок везде вставлял? Это Baby T, бір башкорт малай айтайында. Как этот один идиот смотался, Айтуган этот, короче, в Америку, который смылся. Подобие вот такой же рэпер инда чертовый. И вот этот идиот, как Элвин Грей, как Чамаев, как эти идиоты съездили битинда в армию и куштанаш делали им.
подарки, модарки, короче, в армию, короче. Ну, короче, слился, пацан слился, короче. И про него тоже что-то начали говорить. Ну, мин олар белән за это кушылам. Само собой, нам вот такие манкурты конкретно, по идее, не нужны. Как говорится, вот такие как раз таки, ояка балта шабашак мына шундыйлар. Алга Башкортостан, алга Татарстан, рахмат. Вот такие как раз таки они будут нам мозги делать, всем. И потом еще. Шаймурат и Шакляры, где они говорят, ну, сдохли, я еще раз говорю, не 4000 нашлись, а минималь 100 Они еще повторились в этом стриме о том, что какие-то Руслан Сулейманов говорил, который из Канады, что всякие роты шли шаймуратовские и так далее, и куда они делись, говорит, не вернулись. Да, на самом деле, я в течение 3 лет, сколько рот ушло, даже миним районлардан киттилер, нища рота китти, нища кеше, юк. Мен сізге айттым, даже здесь вот на днях я был на интервью, там тоже сказал, что у меня близкий, мой друг тоже умер в этой теме, короче. Тоже его знаю, чем Руслан звали. Руслан, как говорится, его звали тоже. И его тоже умер. Военный. Кстати, конечно, он был почему-то. Оказывается, в прошлом. В прошлом он был военный в отставке. И вот он тоже умер. После этого вы тут пишут, что Дуртмен кеши ульган. Я вам еще раз заявляю, Дуртмен кеши ульган yok. 100 мең кеши ульді. 100 мең Башкортостаннан, Татарстаннан 100 мең китті. Имейте в виду, Дуртмен тугел. Забудьте эти цифры. Дуртмен. Так, что еще? Еще так читал. Баймак события начали что-то говорить про баймакские события, там что-то начали говорить. Что-то больно не помню, что-то этот момент я что-то пропустил, что ли. Ну, что я хочу сказать насчет баймакских событий. Вот типа, вот так они говорили. Я типа Алсынову говорил, говорит, этот Руслан, потом этот Руслан говорит, чтобы они не ехали. Да, я тоже говорил, и я говорил, короче, ну типа уехал, или что-то такое, уехал, или что там. Короче, смылся оттуда. Но он не послушал и сел, короче, да, присел, короче. Вот типа того. Я постоянно вам говорю, только когда мы зашли бы, но они же об этом не говорят. Вот вы заметьте, любой вот, кто следит, казаклар меня ишеткан болса, казакларга обращаюсь, которые следят за Русланом Габбасовым, вы где-нибудь мне, вот прям можете написать мне, где-нибудь он говорил, чтобы мы взяли оружие и зашли в Башкортостан. Нигде он этому не призывает, Габбасов. Нигде. Я вам с первых дней говорю. Автомат алып кіріге керек дидім. Только Алсыновна и 80-90 кишені, которые сидят, только мы можем их спасти. Вытащить из их тюрем 4 года Алсынов, 8 лет другим дали, по 8 лет другим дали. Тем, которые из Кырмыскалов по 8 лет дали вроде бы. Им только мы можем помочь. Они не могут понять этого. Вы думаете, что это все ладно, давай завтра я пойду сюда, завтра я сюда пойду. Да, Башкортостан не убежит. Потом когда-нибудь сделаем революцию. Олай болмай ол. Дуслар, олай болмай. Оны хазыр эшләргә керек. Мы же, как говорится, не можем, так скажем, сравнивать себя с этими Аль-Шара. Они 13 лет жили в лагерях, ну так скажем, в юртах, в шалаше, в пещере. Они жили в очень трудных ситуациях. Но без бетонной ситуации это уголь. Аллаха шүкір, біз нормально живем. Нам просто надо выйти из дома. Просто выйти из дома, собраться, найти оружие и пойти. В чем проблема? Мы не жили в пещерах, в палатках, не живем, в юртах не живем, туганлар. Шуна. Зачем вы, как говорится, себя, получается, пытаетесь сохранить? Да вы не сохраните все равно. Вас гнобят, убивают каждый день в Украине. Вы не можете сами себе гарантировать сохранность. Безне жаныбыз Алланың кулында. И если мы таким образом будем вот такой хренью заниматься каждый день, мы никогда не начнем.
100 marta bitimde menga kunda yozalar именно kunda. Пока мои вот эти каналы не блокируются, постоянно меня блокируют, постоянно блокируют. Этот канал тоже может заблокироваться. Потом другие каналы есть, если что, подпишитесь. Я пока только тараторить могу на каналах, но я не хочу этого делать. Я постоянно мне Казахстаннан aytadilar. Башкортлар, татарлар, turg'iz. Башкортлар, татарлар, turg'iz. А вы что? Какой час X, блин? Вы достали меня со своим час Иксом. Кашапов ташуны сөйледі. Габбасов ташуны сөйледі. А бүгін мына iki Руслан вообще пішмеген. Мәжнунлар. Пішмеген. Я думал, тут Руслан Сулейманов, я общался из Канады. Я с ним прям созванивался, общался. Он работает на стройке, и какой-то евроремонтчик или дом строит, короче. Устойный, мастер, как говорится. Мені да браттар бүтінсі мастер бит енді. Шулай үй құралар енді біз бит енді ағаштан. Білеміз, құра білеміз бит енді ызбалар. Шулай. Понимаете, человек живет в Канаде. И в начале разговора я понимаю, что даже у них больно таких интересов нет друг к другу. Он говорит, я тебя смотрю, говорит, и ты прям на глазах растешь, говорит Руслан Габбасов. Где он на глазах растет, я не могу понять. То, что у него подписчики появились, да у него все подписчики из Казахстана. Вы что, думаете, из Башкортостана, с Татарстана подписчики, что ли? Все из Казахстана. У меня кто думаете? У меня то же самое. У меня то же самое, только все из Казахстана подписчики. Или с Узбекистана у меня. Узбек Болганом еще, наверное, с Узбекистана тоже подписчиков много, я так думаю. Но Башкортостан, но Татарстан, да. Юг, подписчик. Вы что хотите после этого сказать мне? Что Габбасова, понимаешь ли, весь мир там поддерживает? Ни хера подобного. И он просто, как говорится, ведет образ жизни, как будто бы какой-то делегат, какой-то человек, который ведет образ жизни такого, что вот он в политике, и он как бы идет по пути политики. Но когда он дойдет, как черепаха, Алла бля, таким макаром никогда свободы не будет. Никогда. Буда улеп киташак, минда улеп киташакман. Бетонобес, все. Потом еще он говорит, ты прям как, говорит, Заки Валиди, или там еще кто-то. А этот, говорит, Алсынов, говорит, как говорит, Салават Юлаев. Вот так сравнение дает Руслан Сулейманов. Вообще ненормальные вы. Вы дальтоник дизайнинга, блин, как вам назвать ваши диагнозы, я не могу понять. Еще мне пишет вот здесь какой-то башкорт, что я мечтатель, оказывается. Какой я мечтатель? Я вам реальность говорю, реальность. Реальность, она такова. Херовая она, кровавая реальность. А слышу, реальность не можете вписаться. Курха биотасис. И вы говорите мне, что я же вот этот первый, последний, что было, мне на меня накатали, типа, мин киши котуртам ятам екен. Мин киши котуртам екен. Мин киши котуртам? Блин. Бірінші құтыртқан кішіні мы урем шахидами. Мен кішіні құтыртмайм. Құтыртқан кіші бұл Путлер. Путлер кішіні құтыртты. Украинада нацистлар бар deyip ол құтыртты. 2014 жылдан бері құтыртты кішіні. И вот 3 года мобилизации мына құтырту, мына шул, мен құтыртмайм. Вот этот, если вы, как говорится, хотите независимости, вот те, которые реально хотят независимости, вы должны понимать одно, что вот этот издевательский метод по уничтожению нашего населения, Башкортостана и Татарстана, Ичкерии и Дагестана, производится именно путинским руками, можно сказать, режимом, можно сказать, вот этим моментом. А то, что мы хотим сделать, уж даже я не могу сказать, уже мы нету. Я не могу сказать, потому что я с теми уже понял. С Кашаповым не договорился из-за турков. С Газбасовыми, с Сулейманами я уже понял их вот эту выходку. Плюс блокировка какого-то чертового какого-то телеграмма. Чей он был, так я не понял. И в итоге, короче, что происходит? Итог
Как говорится, нам только идти по прямому пути, по пути Аллаха. Понимаете? Только по пути джихада нам идти надо. Только джихад нам поможет. А не то, что там вы интерпретируете в себе час X. Час X это получается по-вашему, что урыслар sizga mana китереп mana boshqurtlarga shular beradilar. Mana olag'is, olag'is, senga, tatarlarga, ma. Вот так. Нихера. Bir kim bermayashak, bir kim. Вы что думаете, после Путлера, если даже станет кто-нибудь там Собчак, или там, не знаю, навальнисты, или еще кто-то, вам думаете, откинут землю, что ли? Что-то вот припоминаю, я уже даже толком его и не слушал, они вроде бы еще говорили... Ну, вот здесь еще кое-что не прочитал, сейчас прочитаю. Говорили о том, что Юль Чанышеву начали говорить, Муртаза Рахимовна Нарсакяе, племянница, вот это, как это, Райля, что ли, или как, забываю ее, как звали, блин. Ну, вот эту, которую сейчас прессует этот, оказывается, ее, по идее, прессует Хабиров, Лар. Вот это, как это, Рауфа Рахимову прессует Хабировы, кто-то там прессует этот, пятый, десятый. Поймите одну вещь. Я вам распределил ведь интеграс. Мурзагулов, Фарида, Руслан Валеев. Одни Русланы, достали эти Русланы. Руслан и Людмила. И семнашса. Короче говоря, вот эти все Русланы, все вот эти, они живут с узким миром. И Чанышева, все они и живут с узким миром, поймите. И тут мне еще одна мысль пришла. Прям не хочу в конспирологию уходить, но эту мысль я когда-то уже проговаривал вам. Что-то с алком был пить-то. Проговаривал вам. Порой в Габбасове я ловлю одну вещь. Вот я не знаю, вам кажется или нет, мне так кажется, что он все-таки телекысык. Телекысык. Менде Аллаға шүкір, менде тілім қысық түгіл, мен бүтін нәрсені бәріп сөйлеймін. Габбасов, тілі қысық. Нәрсеге? Потому что он где-то говорит таким образом, чтобы людей подводить к какому-то приближенно, какому-то тихому, какому-то преобразованию. И отголоскаларда выходит какой-то ФСБшный запах. А? Вам не казалось такое? Вот мне кажется, что он здесь просто баламутит народ, вот реально баламутит народ, по идее, с призывами какими-то своими непонятными. И в тот же момент действие-то ноль, действие-то юг, понимаете? Кутыбук деген кебек, понимаете? Действие юг. Понимаете? Ozginagina kishini quturtib qo'ya, qizdirib qo'ya kishini, а дальше все отходит. Опять отходит. В общем, вот это, понимаете? Игра, так скажем, на скрипке с балериной. Примерно шундай хал. Меня шундай tuyuldi. Особенно бүгін именно мына ике әфәнді нәрсеге иткәш, сөйләшкәш. Вот это прям мне досконально оно пришло. Мы войска Аллаха. Да, вот именно. Вот именно. Войска Аллахами нужно быть нам. Тут пришла мысль от чего? Вот от этого еще добавил. Укудам шикелек, но не знаю. Давайте еще прочту то, что я записал себе. Руслан Сулейман рассказывает. Ему звонили полковник Лар, пару штук там, как я понял, что его посадят, если вернется. И главное, мне уже нравится, вешать хочет всех верхушку, его
по сути, это второй. Давайте вот насчет полковника поговорим. Короче, насчет полковников говорит то, что ему кто-то уже звонил туда, то ли знакомые его звонили, полковники, вот это не могу понять. То, что если он вернется, то ему крышка, потянут его. Ну, само собой, он не из возвратных, сказал он так. И типа и Руслан не вернется, и этот Руслан не вернется, само собой, окей. Идем дальше. Но про ментов был разговор. Но это Сулейманов говорит. Потом сразу туда же добавляет. И главное, мне уже нравится, я пишу это уже, вешать хочет всех верхушка, да. У него мысль не как у Габбасова, главное. Вот этот момент мне его понравился, но в конце, как я вам помню, в начале я сказал, обосрался с узкими. У него много друзей узких. Что он говорит? Нравится вешать хочет всех верхушка, ладно. Получается, если он дойдет туда, войдет где захватом Башкортостана, то Хабирова там и так далее по Татарстану, если уж будем их тоже говорить, Минниханов, ладно, он будет казнить, оказывается. Вот типа у него такая мысль. Странно. Потом я пишу верхушек, да, я согласен, на кол всех, иншаллах, Хабирчик там до Шаймиева. Это я так уж для себя написал в Телеграме у меня. Но интересна сопоставимость двух Русланов, они вот так, то раза, оно не сходится, не сходится. Поэтому, чтобы оно сошлось, да ведь, именно их нужно подвести, если кому-то интересно, но мне уже и не интересно это, подвести к оружию. К оружию. Не так, что, как Руслан Габбасов постоянно говорит, закупайте оружие, нахрена? Нахрена внутри создавать какие-то тупорылые какие-то забастовки? Как мне кто-то написал, внутри восстания не надо. Мне тоже не надо это. Это полный идиотизм, это неподготовленность. Пока мы не будем готовы, внутри не надо кипишовать. Внутри вы ничего не сделаете. У вас нету 50-100 тысячной армии внутри. У нас даже нет пока. Вот когда у вас будет 50-100 тысяч, хоть что делаете. Но у вас нет, даже 5 тысяч нет у вас. Поэтому вас хлопнут с одного удара дрона обычного. И все, созюксус. Поэтому внутри рыпаться вам нельзя. Что потом? Потом он в этот пошел, гон такой пошел, насчет иммигрантов. Живя, оказывается, в Канаде, вот это еще меня сбесило егошнее, почему я вышел насчет того, что вышел сегодня. Насчет мигрантов, фитна, индусы и другие об этом гонит Сулейман. Здесь я хочу добавить. Сейчас запись вторую включу. Живя в Канаде, в каком-то Онтарио, где он там живет, Оттава, видимо. Короче, заполонила их, оказывается, их территорию там индусы. И все какие-то как гоблины, короче. Индусы такие тупорылые. Знаешь, я вам тоже рассказываю, здесь бывают такие тупорылые, которых надо учить всему. Там то же самое. Это знакомая вещь. Но из-за того, что он там уже заболел, он высказывается прям несколько минут об этом, говорит, что азиатов тоже Башкортостанга нельзя пускать. Ну, как-то их как-то надо от них как-то избавляться. Понимаете смысл? Вот я примерно так понял. Может, как-то по-другому он говорил, но я примерно так я вам выражаюсь. Примерно, чтобы Башкортостанда и Татарстанда уж не будет, он говорит, я уж тоже говорю, добавляя, не хотят азиатов. Понимаете? Вот это мне, человеку из Андижана, прям я херею, слышу это от башкирта, я херею, который сидит сам в Канаде, сам тоже такой же, блядь, беженец. Вот это меня убивает, понимаете? Вот какой менталитет, как говорится, башкирского народа, которые хотят независимости. После этого думайте дальше. Я считаю, что вот такие, если придут, будет диктатура.
sigilib qotashak Boshqirdiston bilan Tatariston. Mana shundaylar kelsa davlatga. Шунарга мен пришел к тому, к чему я вначале говорил. Разделить пополам Башкортостанны. Низ Башкортостана пусть остается щи башкортларга, как они, как мы их выражаемся. Щи башкортлар это типа свежие башкорты, так скажем, имеется без премисей. Пусть половина остается им, половина уйдет для тех, которые просто хотят жить свободно. Для тех, для всех. Не будет у нас разделения того, сего, пятого, десятого. У нас будет разделение на узкожопых только. Вот узкожопые не такие, блин. Все. Башын алып жіберге. Вот примерно шулай ғана. Вот примерно шулай. А не так, что они хотят там создать свою какую-то странную, тупую какую-то логическую систему, что, понимаешь ли, Башкортостан только для башкортов. А в начале, когда я в прошлом году начинал выступать, и Кашапову я насчет этого наехал, поэтому я написал в прошлом году Габбасову, он так и не вышел со мной на связь. Почему? Он тогда в своих эфирах в начальных говорил, что он против татар в Башкортостане, что не будет татарского языка, везде будет башкорт тілі. Понимаете, помните? Почему я вышел вообще на этот путь? Вот таких понаслышался, и я решил ему ответить. Но он не вышел мне, как говорится, на связь. Шунарга, у нас не будет вот этого разделения. Башкорт татарны разделение вообще булмаяшак. Вообще это маразм. Потом мне начали писать люди, что он изменил свое мнение, годы прошли, туда-сюда, начали меня успокаивать люди. Нет, это ерунда все. Человек сказал, значит, уже я понял его. Понимаете? Можно, как говорится, интерпретировать как хотите. Это как Алсынов сказал, Корахолок. А мы-то знаем, о чем он говорил. Корахолок Алсынова – это не черный люд. Это именно Корахолок Башкортстанда, Татарстанда называет нас. Узбек, айзерларны, килгенларны, таджикларны всех называют Корахолок. Понимаете? А башкортлар сами белые как будто бы. Я не могу понять. Мына меня атеем. Узбек башкорт черный был. В чем проблема? Африканцем был, допустим. Я тоже вроде не белый. И мне вообще пофиг. Допустим, если Аллах меня создал бы вот таким черным африканцем, вообще пофиг. Проблем нет в этом. Проблема в башке у людей. Что вот оттуда и выходит нацизм. Урысларда нәрсәгә шулай шул? Потому что олар белые. И для них мы все корахолок. И слова Алсынова корахолок, которые понял Хабиров, он правильно понял. Хабиров хоть и кафир сам крестоносец какой-то непонятный идиот, жена армянка, он правильно понял. И не нужно там перевод. Поймите это. И не нужно мне говорить то, что я не загораживаю Алсынова. Я больше года я его хочу спасти, Алсынова. Не в этом дело. Просто Омнагас, Корахолок – это не черный люд. В том понимании, где он выступал, говорил, что урыслар Рязанга кита, айзерлар коядыр кита, армянлар Армянстанга кита, Корахолок үйіне кита. Понимаете? Корахолок үйіне кита – это узбеклер. Узбек, таджик, Qoraqalaq. Qozoq оны ishine kirmi Qoraqalaqqa, потому что Qozoq yo'q Rossiyada, гастарбайтер. Qozoq yo'q вообще. А mana Узбек, таджик, Qirg'iz это гастарбайтеры. Mana ular Qoraqalaq. Айзер ishine kira. Mana вот это 4 нации это Qoraqalaq. Вот это Qoraqalaq. И вы меня не переспорите. Men bozorda ishlagan kishi. Har bir Boshqirdistonda yashagan abi, shabi, любой kishida u aytila Qoraqalaq kelgan deya. Kimdan olding aybirini desa, bir Qoraqalaqdan oldim. Qoraqalaqdan oldim. Понимаете смысл какой? Это внутренний наш мир. Я же вам изначально всегда говорил, что, как говорится, я вам внутренне скажу и Узбекистана, и Азии я вам раскрывал. Помните, один раз про Казахстан рассказывал?
И про Азию я вам расскажу, внутренность. И про Башкортостан внутренний, татарстанский внутренний мир я вам расскажу, потому что я в нем вырос. Вам никто чужой не расскажет. Ни русские, ни щи-башкортлар, ни татары вам не расскажут об этом. Расскажут только те, которые жили в этом, обитали в этом. И каждый контекст вот этот, блин, чертовый, я понимаю. Это то же самое, что понимать, как говорится, допустим, если ты живешь в Европе и не понимаешь французский, в Таталово. Ты просто, ага, да, салам, бонжур, мадам, та-та-па-та, сава, и все. Это то же самое. А вот когда ты понимаешь изначально узбек телен, Узбекистан жизненен, башкирт жизненен, татар жизненен, ты понимаешь, что такое карахалок. Поэтому, когда идет речь о том, что в Башкортостане создается какое-то деление на нации, это нас не устраивает. Тогда, как я всегда говорю, лучше уж с узкожопами живите, да и живите себе рабами. Нахрен вообще делиться тогда, если вы же такие же нацисты. Смысл вас разделять? Ну нахрена, вы такие же. А это я на своей шкуре испытывал. 1000 раз это испытывал. Я вам рассказывал. Когда я приехал в школу, переехал в 6 классе, мне кличку сделали Казбек. Казбек я был, оказывается. Представляете, да? Даже не узбек, а Казбек я какой-то, блин. Чё за Казбек, блин? Вот такая кликуха мне ставили. Понимаете? Казбек, блин. Я просто поражался, блин. Ну, и это мне ставили татары. Просто поражался я этим. Вот такая вот ситуация была. Поэтому нацизм внутри Башкортостана, также и Татарстана, наверное, он существует. Поэтому я и говорю, что только мы, люди из Азии, это поймем. Потому что мы, точнее, я, конечно, внутри живу, я вам рассказывал, и там понял жизнь. Внутри те, которые живут уже до меня, они уже обрусевшие. Башкорты да, татары да. Вас не переделать. Только он қабір сізні тигізлейді. Қабірде ятқаш, бәлкім сіз шунда әйбәткә, яхшы кешегә әйләнерсез. Бәлкем. Тәүбә кылып үлсәгез әле. Онсы да әле под вопросом. Поэтому, исходя от этого, когда вы какой-то ведете диалог на весь эфир, два Руслана, там еще какие-то Габбасы, там Сулейманы и так далее, вы аргументируете свои косяки тоже. Өзіңнің косягыңны көрген, гапырген шуны. Сөйле шуны. Почему ты только со своей башни, блядь, орешь, блядь? Ташак кебек, блядь. А? Почему так орешь ты, блядь? Я поэтому всем всегда я вам говорю, блин, если я кого-то обидел, я если что-то сказал, значит я по делу сказал. В тот момент именно. И когда вы как-то вырезаете этот момент, или я вырезал, поставил, и начинают мне комментарии писать, почему так сказал, зачем, почему. Вы посмотрите контекст вот этот весь, откуда вышел этот разговор и к чему он пришел. А не так, вырываете, и вот он так сказал, блин. Нет, я вам как раз-таки вот не поленился, дослушал вот этот чертовый разговор в 1:20 этого Габбасова и Сулейманова. Прям не пожалел время свое, подослушал инде. Кукайып мына шунда утырдым, намаз да укымадым, ишти бітіп, кейін намазны укый башладым. Ишти бітірем дедім енді, посуда юдым, башка кылдым, укылдым, уже іш те бітті, нәрсе эшләргә белмисең. Ишеттем. Еще плохо слышно, блин, Габбасов сидит там, черт где, микрофон аузына куймаган, ишетелми күккә инде, блин. На всю громкость у меня микрофон, динамик, все равно не слышно. Послушал инде ничек. Надеюсь, меня слышно? Нормально у вас? Поэтому, туганлар, беләсезме, обидно, что мне стыдно даже, не то, что обидно, что Башкортостан белән Татарстанда идет речь о том, что азиаты это, так скажем, приезжие, не нужны.
Вот это меня убило, блядь. Понимаете? А о том, что еще вот здесь я вам, как выше говорил, как раз-таки вот этот чувак, который на башкирском мне писал, он писал там, где удалили мне сообщение, писал там, что или здесь писал, э, нет, до этого писал, он же писал, что безне жерлеребез бит, точнее, вот так, безне жерлеребез үзебезге житерлик, а откуда мы туда людей найдем, говорит. Если мы, оказывается, я им предлагал Челябинск нас забрать, Екатеринбург, все вот это, я карту закинул туда, которую я сегодня скринил, закидывал. Все нужно забрать до моря, dedim мен. Ул айта, онда койдан біз кіші алабыз diye. Зачем нам лишние diye. Понимаете, люди? Люди, которые живут одним днем. Понимаете? Если человек, ты живешь одним днем, если ты одним днем живешь, тогда мне ответь, почему ты не идешь на войну против Москвы? Ты же живешь один день. Здесь уже не котирует, да, твой однодневка твоя? А? Как вот, я же каждого вас могу на слове поймать. Шунарға айтам бит, күтігізге жауап берерге үйреніңіз, туғанлар, башқұрт татарлар, уже очнитесь, вы не русские. Инең бәтәгеләре күзігіз қысық, мылай, плағай, явно урыс түгілсіз. И зачем вы, как говорится, бздите? Если ты говоришь о том, что твоя, как говорится, территория маленькая, и тебе хватит, и тебе лишние территории не нужны, ну тогда встань и возьми. Встань и возьми, остальное мы сами заберем. Что нам нужно? И Челябинск заберем, и Екатеринбург заберем, все заберем. То, что касается истории Алдар-Батыра. Кстати, к этому вернемся, чуть добавлю сюда, чуть к истории, чтобы не забыть. Я сегодня карту как раз посмотрел, просто карты қарамағаш ұнытуға Россияны бүтін тишеген қойдан біліп бітіресің. Свердловская область это Екатеринбург екен ол. Ол қырда ғана тұр екен бит, Башқұртстан қырында. И прикиньте, в Алдар-Батыре это прям говорится. А дальше Челябинска на К что-то забыл. Курганская область. Тоже онда шабып йөргәннәр Алдар-Батырлар. Ул бүтән җир безнең җирләр. Қазақстан белән бергә бүлеп ала торган җирләр, ул безнең җирләр. Онда как Габбасовна еще мозги хватает, чтобы оставить эти земли? Какими вы мозгами вообще думаете по взятию Башкортостана и вокруг вас везде будут узкожопые? Вы чем думаете? Аллаха шүкір, меня Алдар-Батырны отправили. Я сам даже вникать в это начал. И я вам доношу это прям дословно. Читаю вам. Оқымасаңыз, мен сізге оқырға тырышамын, пока мен уақытым бар, оқимын мен сізге. Пусть это остается, распространяйте. Но Башқұртстанның қырында, Челябі білән Екатеринбург, Курган, ол бит біздің жерлер болған. Курганның үстінде Түмен, Сібір татарларының жерлері, қазақтарының жерлері. В чем проблема? Мен аңламайм. Сіз ойлайсыз, что бәләкәйгенә мынандай, әйттем сезгә, мынандай күрсәтәм постоянно, үземне дә көләсем килә. Бәләкәйгенә Башкортстанны алырга уйлыйсыз, что ли сез? Вы что, идиоты, а? Маленький Башкортостан они хотят забрать. Ну тогда вы могли бы уже вчера забрать его. Вчера надо было забирать его. В чем проблема? Тут идет разговор о том, что нужно забрать все территории, которые принадлежали нам и не принадлежат, чтобы избавиться от узкого мира. Для этого вам украинцы, американцы, европейцы, по идее, нам не нужны. Нам нужны только мы сами. Мы сами нам нужны. Хотелось по новостям пройтись еще, конечно. Что-нибудь почитать. Так, поразвеять ситуацию. Пока сағат 3 күн әлі, можно до 4 еще что-то поболтать. А так, бұл тему я вам примерно донес. Вот где-то час 44 я вам говорю об этом, что захват территории выше Уфы можно произвести Узбекистан халқы белән,
Казахстан, Кыргызстан, Таджикистан халклары bilan. Я вас призываю, вот в открытую призываю, вот менің башарамны көрейлер, мені көрейлер, как вам сфоткаться, вот так, как в ментовке, да, фоткают же, блядь, фейс, блядь, налево, фейс направо. Вот, посмотрите, я вам конкретно говорю, что ради Аллаха, если мы встанем на этот путь, то мы заберем, в первую очередь, конечно, приведем, как говорится, народ в порядок. Во-вторых, сами как-то чем-то, как говорится, будем распоряжаться. Создадим свой Курултай, всеобщий вот этот парламент, Северный Башкортостан, и там не будет волновать, из какой будет оно состоять нации. Главная задача – создать это земли без узкого мира. Вот наша задача. Вот наша задача. Туганлар. Поэтому я считаю, что когда идет речь о том, что мы разделяем эти территории под кого-то, тогда, да, допустим, то Башкортстанны йортысы, окей, башкорт белән татар дип хуҗасын дип әйтик инде. Ну, Перем белән Коми бит хуҗасы юк та инде. Когда вы будете говорить, Коми же хомяки есть, хомячки эти какие-то, хомячки, блин. Нету их, нет, можете и штук нахрен собрать там их, и все, не найдете там их. Там хрен знает, кто там. И Перем деген тоже юг. Я вам Алдар Батыра же не зря читаю. Перем деген жир юг уже вообще. Пермячи, кто там были, я не знаю, кто там были. Крайняк могли быть, знаете кто? Я так предполагаю. Могли быть там, в Перми, подобие какие-нибудь, как марийцы, вот эти удмурты могли быть там, финно-угорские какие-то группировки, какие-то северные люди. Например, вот такие люди могли быть. Или комички могли быть. Может, это тоже Комина жире болгандыр. Хз, кеме жире болган ол. Это надо покопать по истории. А так я вам просто предположительно я говорю это. Поэтому я считаю, что куда мои деды ходили копать шахту, явно это были территории татар. Это были Перем, территории татар и башкортов. Вот это, как говорится, в истории говорится, Уфимская губерния. Как раз таки и вот эти вот шахты, махты, все принадлежало как раз таки вот это Уфимским губерниям, я так думаю. Просто разделили, Перем сделали, так, сятак, эшләгәннәр анда. Свердловск, әллә нәрсә, Оренбург, виш, бүлеп ташлаган, бәләкәй какой-то, как штаты, короче, да? Чтобы этот сыр-бор был вот такой. Сори. И все. Поэтому я считаю, верх смело мы можем захватить. Смело забрать, и не нужно бояться чего-то там, что это не наше. Да, возникнуть может вопросы такие, что узбеклерда хазар, наверное, в дупле они сейчас хереют, наверное, от такого моего предложения. Вы, наверное, сейчас можете сказать, нахрен это нам нужно? У нас же есть Узбекистан, да ведь? Я уже об этом говорил, да ведь? И вы думаете до сих пор, наверное, зачем это все это нам? А затем, потому что, как говорится, если мы сейчас эти земли заберем от узкого мира, это как раз-таки смена всех правителей на земле произойдет. Который вот как раз-таки этот Зеленский хочет снести Путина. Вот этот как раз-таки вариант и произойдет. Но это произойдет при том в каждой стране. Начиная там Таджикистана, заканчивая вот наших территорий. Понимаете? Все, имам Али Рахмон тоже уйдет, Тукайха уйдет, Мирзяев уйдет, этот черт кыргызский тоже уйдет. Все уйдут. Все, их не будет, понимаете? Вы там тоже будете рулить сами. И еще добавок здесь будем рулить вместе. Понимаете? Вот в чем прикол здесь. Почему-то стадо этих баранов, стариков рулят, начиная с самого пожилого теперь, да, Трамп, с трамплина, начиная, заканчивая Эмомали Рахмона, вот эти уроды все рулят, бабайлар. А чё мы-то, чем хуже мы?
Почему мы не можем собраться, нормальные мужики, и сказать, так, давайте, наше время пришло рулить. И все. Что вы думаете, что раньше там всякие Тухтамыши, Тимуры, всякие Тимурланы, все, они что, как они рулили-то? Они тоже так же начинали, наверное же. В чем мы хуже их? Всего лишь мы трусы. Ну, давайте этот трусость куда-нибудь засунем в задницу, как говорится, бегемота. И все, и забудем обо всем, что мы когда-то были трусами. Этот трус, это хазарбар и тагаю. Это не проблема. А вот наша свобода, она ценная. Она в цене, наша свобода. А жить в рабстве 500 лет, от этого рабства не только, ладно, мы страдали бы. Страдает также, мой узбекский народ также страдает. Каждый день вам патент, импатент, патент, импатент, язык учи, русский говори, не говори. Вот это. Нахрена? Если мы вот эти территории все заберем, которые не хотят забрать Габбасовы, мы везде создадим наш язык. Ну, везде мы будем говорить там узбекше сөйлешебіз, башқұртша, татарша, пофиг, қазақша сөйлешебіз, любой тілде гапырып жүре береміз. Понимаете? Бізге нахрен орыс тілі керекmi уже была, понимаете? Тілеген, білген тіліңде гапыра бересің. И не надо будет переводчики. Не нужно нам будет, блин, что-то херней маяться, что-то создавать из говна. Велосипед там не будем создавать. Все уже будет создано. До нас создано это уже все. Мелочи там, алфавит поменяем. Латын алфавитына үтәбез. У нас же Кирилл, с латынга үтәбез. И все, проблема что? И все будет у нас все как-то в одном стиле. Да, тут не нужно только приписывать Туран. Туран не будет. Туран, насчет Турана вы как бы забудьте. Туран не будет. Это не Туран я вам создаю. Пытаюсь, говорю. Не Туран. А будет конкретно государство, которое, так скажем, новообразовавшееся государство. Потому что такой территории в истории не было, по идее, наверное, я так думаю. Где вы такую территорию найдете? Северный Башкортостан. Нигде. Это начиная от Уфы, заканчивая Новой Земли. Где вы такую землю где-нибудь видели, нет? Даже Тартария такой не было. Карта Тартарии как раз таки я нашел в тот день. Я загружал вам карту Тартарии, но тут хрен увидишь. Но просто вот в Италии эта карта, вот в Италии 1459 года, если кто в Италии был, можете посмотреть карта Тартарии. И там, это Тартария, ё-моё, была, блин. Это вся Россия почти что была Тартария. До Рязани была Тартария. Не Татария, а Тартария. Иностранцы называли Тартарией, наверное. Хз. Тартария. Поэтому вақыты келді, наверное, вернуть нам эти все земли. Само собой, мы Тартарию не будем создавать, а мы создадим вот это вот, Северный Башкортостан. Если Казан с нами согласится, с моей интерпретацией, пусть тоже идут наверх. Но у них по дороге, я в тот раз говорил вам, будет стоять одна тема. Удмуртия с Мариэлем и Коми. Татарстан должен будет какую-то их часть проглотить под себя, но оно не будет их касаться. Оно просто будет находиться внутри Татарстана, но они сами по себе. Татары сами по себе. Башкортлар сами по себе. Все сами по себе. Удмурты сами по себе. Никто никого не будет трогать. Вот как я здесь всегда я вам пример привожу. Люксембург. Люксембург, Мананда, только на Караганим. 200 км от меня вроде бы. От меня 200 километров. Все, сама по себе Люксембург живет, никому нахрен не нужна. Внутри Европы. Какая разница, блин? Где ты? Внутри, снаружи, в космосе. Какая разница? Нет разницы. Разница только в том,
как ты будешь себя вести. И будет у тебя толерантность, субординация, защита, человечность, рахамлек. Мына шунда тұра сөз. А не то, что ты будешь, как говорится, иметь какую-то границу с кем-то, с удмуртом или с узкожопами, и разницы нету. Разница в твоей вот этой оболочке нафса. Какой у тебя нафс? Как раз я вчера в Алдар Батырич, кто слышал вместе, да, о том, что, Рахмат, о том, что ва алейкум ассалам, Алдар Батыри о том, сейчас мысль улетела, читал о том, что вот это, прям мысль улетела, честно, что-то я хотел сказать. Что, на карту смотрел? Что же я хотел сказать? Вот он вот там, знаешь, яман бит мене, памятем яман мене, блин, куриная память. Это сейчас вспомню, скажу, короче, окей. И вот вот этого всего, что мы делаем вообще вот в этой ситуации, да, ведь? Особенно, когда я память забываю, блин, память. Какие-то колды. Этот, сори, короче. Сейчас я надеюсь вспомню, короче, насчет карты я говорил, Тартаре говорил. Блин, нәрседе айтам дегенім шундай интересная вещь. Бір нәрсеге смс оқыдым, ұмыттым сразу. Сейчас чуть-чуть комментарий почитаем, Туганлар. И посмотрим комментарии, короче. О чем ты? О свободе. Свободе Башкортостана, Татарстана. Так, надеюсь, я вспомню. Вот тут, короче, да. Узкожопые налетели. Сейчас чуть по... Так, вот из Дурткаша. О, манда, короче, мусорка тулуп кеткен, короче, жестко. Каждого надо удалять здесь. Почему, говорит, такой псих и на свободе? Ирина, как говорится, твой псих тоже на свободе, по идее, блин. Путлер-то тоже тот еще, блин, маразматик. Так, Фархот Рахмат. Откуда я взялся? Взялся. Так. Я, честно говоря, не думал, что башкирский язык настолько близок на узбекский. Узбечек япырдым момент, Иншаллах, вернем, брат, по воле Аллаха. Что
чтобы поднять татарскую нацию, надо нашу исламскую умму поднять. Иншаллах. Само собой. Kun aydın kardeşler, mirzalar, join kan rarar jazon nikoh kardeşler. Название стрима зачем узбеков поставил? Ну, стрим для них и делал я. Этот стрим именно относится азиатам. В первую очередь узбекам. Таблетки закончились. Ой, здесь столько комментариев, я реально не успеваю их этот. Тут очень много комментариев. Ну, не, он оттом что-то я говорил про Алдарба Тархана, Алдарбатыра, что-то говорил, забыл реально. Ты, узбек, сними свою бумажную корону. Сима Гафарова возомнил себя Наполеоном. Вот так. Сима, само собой, блин. Я же во Франции, блин. Наполеон, я туголь, блин. Я, как говорится, начинающий, как говорится, так скажем, ученик Наполеона, блин, как говорится. Поэтому так что не ссы, прорвемся. Договорился, не договорился. Короче, даже удалять не хочу. Здесь столько комментариев, оказывается, накидали. Просто ужас, просто ужас. Который невозможно читать. Вот так пишут вот комментарии, шунды противный кшлярбар. Один комментарий, одно слово. Вот так, ступеньками пишет. Нахрен так писать? Один комментарий целиком напиши, идиот. Нахрен засоряешь канал, блин. Я бы, если по одному писал бы, я, может, читал бы их, понимаешь? А так, дерьмо, блин. Удивляюсь вот над такими людьми, блин. Одно слово напишет и пошло-поехало. 10 штук пишет потом его. Короче, ладно, устал я комментарий удалять. Ну, короче говоря, я тему эфира, я примерно битинда. Вот все, вот по этой теме, как говорится, я просто хотел высказаться, то, что этой темой я недоволен, то, что я вам говорил, что эти земли, так скажем, да, эти земли, которые я вам озвучил, Перем, Коми и так далее, они, как говорится, ничейные. Ничейные. Поэтому онда башкортта нәрсәдер әйтә алмый, татар да бер нәрсә әйтә алмый. Поэтому именно Башкортстанның уртасыннан җирне тартып алу — это звоночек тому, чтобы Башкортстан и Татарстанда народ проснулся. Поэтому эту движуху, как этот Путлер сказал, будем создавать для того, чтобы вы поняли и җирегезне кадерли башлагыз. Мына җиреңне кадеріне җитмәсәң, йөрисең ана, как Моисей по пустыне. Водил всех, водил. И что они сейчас где? Везде эти евреи. Везде. Башкортостан, блин, Татарстан то же самое ожидает. Истребление и похождение, как говорится, по всей стране. Подобие вот как я. А таких, как я, до хера, оказывается. Я вот в последнее время начал замечать. Германия, да. На всякие башкортлар начали выходить. До Франции, да. Я в шоке просто. Так скажем, понаехали. Во. А чё ж так вы? Сіз бит Башқұртстаннан бит.
Вы же, как говорится, за родину топите. А чё вы ж так начали дергаться? Удивительно. Но самое удивительное, это тоже херня. Когда я вам говорил всегда, что здесь вот вроде бы свои узбеки или еще кто-то не помогает друг другу. Помните, постоянно говорил, у казахов то же самое. Вообще, это не тонами да. А башкортларда вообще пипец, короче. Башкортларна даже ты не знаешь, что у башкорт. И ты можешь прожить с ним 100 лет в одном по соседству где-то, и ты не узнаешь, что он был башкортом. Допустим, во Франции. Понимаете, вот их обетование. Урыстан. Қайсы жерегіз кәм? А? Татарда да шулай. Башкорт татарда да шулай. Если уже до этого доросли и узбеки, и казахи, о чем уж говорить башкортам и татарам? Когда вас днем с огнем не найдешь в Европе, чтобы собрать войско против Москвы. О чем вы хотите сказать, когда вы говорите, что надо людей собрать внутри Башкортостана? Да вы вот здесь не умеете собираться. Как вы внутри будете собираться? На свободе, вот на свободном, демократическом, толерантной стране Европы вы не можете вместе собраться. После этого вы что хотите мне доказать? Сблокируете с какого-то драного своего канала Телеграма? Поражаюсь над людьми. Поэтому так и вот хочу вот вспомнить, не могу вспомнить насчет истории Алдар Батыров. Что он там насчет земель? Вот насчет земель я начал говорить и с пантологии улетела. Нәрсе әйтергә ем, блин, во время. Ну, я что-то говорил иногда, но я и читал вчера об этом. То, что Алдар Батыр, когда они ходили туда-сюда, к Кучумовским ханам, когда они ходили на сибирскую волость, на сибирскую дорогу и вот эту, на какую-то еще какую-то дороги там, в сторону туда. Получается, они ходили в Тюмень. До Тюмени они ходили. Если они ходили до Тюмени по этой дороге, значит, выше Башкортостана и на территории Перми там не было другой нации, поймите. Там нету другой нации. Там, если бы была бы другая нация, может, дальше я буду читать историю, может, мы наткнемся на кого-нибудь, но я там не видел другой нации. Там не говорится о там, марийцах, о чувашах, не говорится об этом. А о них говорится о том, что 200 чувашев и 100 русских пришли на Казань со стороны Чупашкары. Поэтому, значит, смело можно эти земли полностью у этих узкожопой, точнее, не у этих, у Москвы, отжать полностью. Перемь Комина полностью нужно будет забрать. Полностью. И, как говорится, там властвовать. Не в том понимании, что сейчас вы, наверное, еще можете подумать о том, что я какую-то власть хочу и так далее. Нет. Я об этом много чего думал. Манда, я как в начале эфира говорил, именно состоит месть. Месть. Kast. Nimaga men buni o'zbeklarga gapirdim? Урысlarga qasd olish это должно каждого задевать. Далеко там в Бадахшане где-то живет таджик, даже его за Норд-Ост или там еще за что-то там, блин. За все. Я даже про чеченцев даже не говорю. У каждого есть каст. А мы спим. Так. Давайте чуть-чуть давайте по новостям пройдемся, может еще что-нибудь вспомню.
Просто давно не читал новости же, я обещал. Просто по новостям пройдемся. Может, что-нибудь вспомню. Надеюсь, здесь меня не заблокирует. Будем читать Куштау-Байрам, более-менее, которые нам подходят по Башкортостану. Из Башкортостана уходят тюркские и мусульманские имена. ЗАГС Республика опубликовал данные по редким именам новорожденных за начало 2025 года. Самыми редкими стали имена Ринат, Биктимир, Байназар, Айсиля, Салима, Фируза. В то же время среди мальчиков лидируют имена Артем, Эмир, Матвей, Амир, Даниэль, а среди девочек Амина, Ямина, Эмилия и Мирослава. Мирослава Бугумбарманда. Маржа толком, потому что. То есть чужеродные имена постепенно вытесняют привычные имена для башкиртов, и этот процесс происходит быстрее среди мальчиков. Девочкам родители чаще дают традиционные имена, но со временем баланс нарушается и там. Кто-то пишет. Ну, очевидно, что в республике, где большая часть населения русских, так еще и куча смешанных браков, будет такая картина. Какой-то огрызок написал комментарий такой. Само собой. Само собой будет так. И вот эти люди, которые имена такие ставят, они явно, получается, не из нашей категории людей, которые пойдут с нами что-то делать. Понимаете? Им хорошо с узким миром. Им хорошо с ними. И мы их точно никогда не уговорим и не заставим их взять автомат. Как из той категории манкуртов, которые говорят, манкуртов мы должны разбудить. Как мне вот сегодня писали. На, попробуйте разбудить манкурт. Сори. Разбудить, хрен вы разбудите. В Орске, вернувшийся с войны в Украине, но контуженный оккупант держит в страхе весь подъезд. Он ходит с оружием и имитирует захват здания. После того, как его забрала полиция и провела выяснительную беседу, он все так же приходит в дом, но сейчас уже с ружьем. Его подружка сказала, если кому-то что-то не нравится, съезжайте, жалуются соседи. О, реально ненормальный. Он, вот видите, в подъезд заходит с ружьем. А этому я в других эфирах я вам говорил, что этот психопатизм придет в Башкортостан и Татарстан. Я вам еще в каких-то эфирах еще рассказывал одну вещь, что лично вот минем, скажем, опамны одноклассница сына обые после Чеченской войны, под которой все мне говорили, что в Чечне наших нету, это я вам еще раз доказываю, что в Чечне были наши. Увидел что-то там, в каких-то годах это происходит. Еще я в детстве, в 2000 годах. Он увидел по телеку что-то произошло, там убивают, там в Чечне что-то. И он это увидел, и ему стало плохо, и он сбросился с балкона. Вот такие были клювы. Понимаете? Клюнул об асфальт. Вроде бы сдох. Собственный ее брат. Татар. Чистоган татар. Вот что можно еще, как говорится, вам доказывать о том, что после войны будет идиотизм, еще тот еще идиотизм будет, который, ну, еще мы не видели даже, не осознаем. Не то, что там насилование девочек из 9 лет, там, начиная там до пеленок. А будет, как недавно закидывали мне тоже, как один идиот насилует собаку. Пипец просто, бля. Европейцы боятся, что Путин нападет на них в ближайшие годы. Опрос показал, что 60% французов
считают нападение России на страны Евросоюза вероятным. В Великобритании и Польше так считают 68% респондентов, а в Германии 53%. Большинство жителей этих стран также считают, что Украину нужно поддерживать. Среди них почти 70% британцев и поляков, 57% французов и 54% немцев. Настроения стали более пессимистичными с приходом Трампа, который не хочет помогать союзникам по НАТО и планирует сократить американский военный контингент в Европе примерно на треть. Сори. Ну, я вчера, что ли, ночью что-то увидел в ТикТоке, короче. Тут в Париже, что ли, что-то гуляют, короче, новые, старые, я не знаю, но примерно понятно, что какое-то шествие идет, что этот какой-то, ну, я даже в телегу вроде закидывал себе, о том, что не все за войну. Здесь вот этот какой-то марш был против, типа Макрон уходи, типа мы не пойдем умирать, французы не хотят умирать за украинцев. Я пару комментариев там перевел, как бы я же французский не знаю, перевел, там сказано, что типа Макрон типа ну типа уебывай, типа что-то в этом роде, и этот, ну типа никто не пойдет, французы не пойдут умирать за это, и все, и никто не пойдет. Ну что такое, короче. Разные комментарии такие. Вот такая вот фигня. Поэтому тут одни пишут так, а в идеале-то хз как. Ну, а так, вот кто за Макрона, они говорят, окей, да, нужно помогать. А есть, который Люпен, еще какая-то овца, и еще кто-то там. Вот их партия явно топит против этого. Они не хотят ни с кем воевать. Ничего необычного. 10 миллионов, 4 миллиона, 1 миллион. Заключи контракт. Ну да, это в Орле какая-то реклама, город Орел. Реклама о том, что нужно идти воевать и тебе бабки дадут. А мы сколько раз уже об этом я вам говорил, сколько раз мы слышали о том, что дают там 5-6 тысяч рублей и до свидос, короче. А вы идете на 200. Ну, нихера. Этого нету. Март 2000 года Артем Боровик погиб через 3 дня после этого интервью и за 17 дней до выборов. Какое талантливое, циничное и красиво обернутое это вранье. Это удивительно. Я тебе скажу, большевики так не умели. Вообще мало кто так умел. Я думаю, что это на самом деле новое слово в искусстве пропаганды. Это фантастика. То, что показала Россия, как можно за 6 месяцев человека из ничего сделать реальным президентом. Ну, Борис Абрамович не зря говорил, что он из любой обезьяны сделает, да? Где это он говорил? Борис Абрамович сказал, что он, если захочет, то он из обезьяны сделает президента. Он это сказал, если мне память не изменяет, где-то полгода назад. Вот написано. Послушайте, если вы такой честный, то почему же вы до сих пор живы? Хороший вопрос. Март 2000 год. Артем Боровик погиб через 3 дня после этого интервью и за 17 дней до выборов. И потом мне пишут после этого кешені құтыртып ятасың. Мен сізге һәр вакыт әйттем.
Boshqirdiston bilan Tataristonda bir qashanda bunday ishlar ishlamagiz. Если бы ishlarga можно было бы, я и внутри делал бы это. Вы не думайте, что я сюда приперся и этим начал заниматься. Я вам, когда еще Габбасова не было, я вам рассказывал об этом. Я в каких-то эфирах, кто долго меня смотрит, они знают. В 2015 году я уже был здесь, в Норвегии. И мы там обсуждали как раз, как снести Каримова в Узбекистане. Вопрос шел об этом. И я был нечаянным, так скажем, свидетелем этого, можно сказать. Вот этого полного абсурда. И там то же самое было. Я почему, как раз тему вспомнил, почему я вам долблю башкирт bilan татарга о том, что Хазар уже и на узбеков перешел бетинде, конкретно уже давили, что сезнен теоретически Манашулай сеганулер теоретически никогда не приведут к какому-то правильному, так скажем, пути. Никогда. Потому что я уже в 2015 году связан был с такой темой. Они тоже говорили, делали дебаты, делали независимый этот интернет Сайлау, короче, Сайлау, вот это, когда выборы Каримова, когда шло, выборы президента. И чё? И чё? Где они? Я их не имена знаю. Где они? Один тоже так же. В Америке. Другая вот здесь, во Франции. Третья в Норвегии. Где они? Все, ушли. Ихняя жизнь прошла. Старые, взрослые. Этот тоже уже не молодой. Все. Понимаете? Они не призывали в руки брать оружие. Они просто хотели бла-бла-бла, и, оказывается, пах, уйдет правительство. Я об этом уже говорил в одном эфире вам. Поэтому, туганлар, внутри и бездействие мы ничего не сможем сделать. Поэтому только шагып мында и создавать действия, и создавать харакят. Вот только тогда мы сможем что-то добиться. А так, валейкум ассалам, а так мы ничего не сможем сделать. Ничего. Поэтому меня, вот опять вспоминая этих двух Русланов, меня оларны әңгәмәсе ошамый. Оларны тактика ведения вот этой дискуссии по сбору людей неправильно. Почему? Потому что оларны хотя бы уж ойына бір мәртә оларны эфирында чыгарга тиеш, что туганлар, мынанда чыгыгыз. Коралга акча җыярга кирәк. Корал сатып алырга кирәк. Корал алырга кирәк. Не внутри. Не внутри, как Габбасов постоянно об этом говорит. Мин 100 мәртә әйтәм. Мин сезгә, если бы желал бы зла, я бы сказал бы вам, допустим, да, ведь вы даже меня перестали бы слушать нахрен. Сказали бы, да пошел ты, вообще суицидник, дияр идегез меня. Мин әйтер идем, так, иртәгә үк барып, взрывчатка эшләгез, үзегезне урагыз, и барып Хабировны шартлатыгыз. Мин сезгә шулай дидемме? Примерно шундый, что-нибудь я вам говорил? Нет. И всегда я говорю, приедьте сюда спокойно, выйдите с семьей, выезжайте. Выезжайте с семьей, спокойно давайте будем встречаться, собираться. Потом только действовать, а не таким образом, каким-то первобытным общинным образом biz qila olmaymiz bir narsani da. Hozir biz 21 g'asrda yashaymiz. 21 g'asrda ukrainlar kabi хотя бы ozgina qorik, shulay qilaylik. Dron, raketa, sanak bilan, lopata bilan bora turgan zamona tugul da endi. Qilich bilan, op. Мы же не горцы. Поймите, в те времена нету сейчас. Сейчас кланырга керек по нынешним вариантам. Если бы я хотел бы, что менің башқұртым, татарым өлсін, хоть сігіл қатсынар, десем я?
Да мне вообще, я же вам не открыл бы, не сидел бы вот так в 3 часа ночи, я вам не говорил бы. Это я не хвалю себя. Я вам просто доношу, чтобы вы очнулись. Вы очнулись, чтобы вот этого, блин, у нас в Башкортостане не было сыр-бора. О том, что син узбек, син что говоришь, син казах или еще кем-то, что говоришь. Вот этого не должно быть. У нас должно быть вот конкретно, что вот этот черт убивает всех подряд. Ему ни разницы нет, он узкого убьет, еврея убьет, ему разницы нет, это людоед. Mana shu людоед putlerni yo'qoltirish uchun biz biz birga bo'lirga tejbuz. Siz anglamaysiz shuni. Sizga otang bilan onang aytmagan aybirni bit men sizga aytaman. Потому что им тоже это говорить опасно. Может, они вам говорят в ухо, но это опасно. Дочитаю вот это. Все победоносные войны, которые мы вели к усилению тоталитаризма в стране, все неудачные к демократии. Артем Боровик. Книга «Спрятанная война». 25 лет назад не стало Артема Боровика, который одним из первых предсказал путинизм и возврат советской диктатуры. Он погиб через 3 дня после этого интервью. Помним. Вот и все. Вот и все. С Каримовым было так и так же. Когда в Андижане вышли эти, как их звали, не помню, эти, на букву А, Азамовские, что ли, Азамовские, или как это называлось, не помню вот этого, который их вел, короче, вот этот. Как-то звали иногда, короче. Вот это движение, их назвали этим движением, которое этот бунт подняли в Андижане. А там, что они сказали? Терроризм. А на самом деле там не было терроризма. Там просто поднялся народ. Из-за того, что там был бардак какой-то на рынке, там какие-то издевательства шло против предпринимателей, что-то в этом роде. Просто встал народ. Хотел высказать свое мнение. А их связали это все под одну гребенку, что там вышли вот эти азамовские. Ну не азамовские, как там звали его. Короче, имя какое-то того, который как бы они к этому интерпретировали, этому человеку повесили, короче. Примерно вот так, короче. Поэтому здесь то же самое. Здесь что-то против путинизма сказал, все, улетел. Так. Ну, вот этот опять маразм Габбасова. Мен бит айтам, меня ведь, это же пацаны сказали из Башкортостана, что Габбасов заставляет, всем пристает, говорит, заставляет Габбасов, чтобы мы писали там везде по стенам Башкортостан алга, Башкортостан азат булачак, Башкорт иле. Вот. И вот у него опять этот, блин, шиза, короче, опять по машинам лазит, ему то ли скидывают, то ли что. Он любит вот такие действия. Он думает, этим победить можно. Этим нельзя победить. Сейчас прочитаю, что тут написано. Русские нам не указ. 102 регион. Кто-то сфоткал. Русские нам не указ. Ну, явно, если сейчас он это будет афишировать, это сейчас подымется везде по инстаграмам, и этой хозяину машины будет завтра кранты. И засядет на лет 10. В таком, в понимании. Понимаете смысл? Сейчас же за слово сажают просто. За слово просто. Иноагента или чего-то там. За 50 баксов за донаты. Поэтому вот такой шизой Габбасова заниматься я никому не советую. Bu yozuv bilan munda men 1 yilning ichida sizga narsagina so'ylab bitmadim. Birarsiz ko'tarildingizmi? Men ko'rmadim ko'tarilgan kishini.
Малом bilan ko'tariladi deb o'ylaysizmi? Русский нам не указ. И что он будет ездить, колесить по всему России, Башкортостану, и что? Кто за ним тоже повесит, это хотите сказать? И что, повесили, и что? Ну и плакат, и что? Как раньше было, лох, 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 везде написано, лох, лох, и что? Вы же все лохами не стали? Ну, что становиться, вы лохи все. Что становиться, лохи везде. Лох, лох, лох это судьба, лох это судьба. Везде лох было написано. Не помните нашу молодость? Везде лохи были. И чё? Кто-нибудь лох болып қалды ма шундан? Шундай сөз бұл. Писали еще рэп, Оникс, рэп. Помните? Что, все рэперами стали? Еще один пример приведу. Бүтін жерге бисмилла рахман рахим деп жазып қойсалар, шуны оқып тұрып бүйтіп бүтінісі намаз оқи башламай. Бүтінісі бүйтіп Құран сразу алып оқи башламай. Аллах деген сөзін де көріп тұрып, сразу Құран оқи башламайлар. Надеюсь, я вам донес уже, разные примеры привел. И поэтому я считаю, что надписи и всякие движухи, как Путлер говорит, не прокатывает. Халыкны уяту эши олай үтмәячәк. Халыкны уяту только идет каким образом? Руки автомат. Все. Вот мы говорим. Я почему аудиторию украинскую просил, чтобы поговорить с правительством Украины? Почему я говорил, давайте меня позовите на стрим какой-то? Почему? Потому что вы не можете это сказать, я скажу вместо вас. Я скажу вместо вас, который вы не можете сказать. Я вам говорил же. Давайте меня позовите, меня постоянно блокируют. Вот я даже не знаю, что будет с этим эфиром завтра. Может, меня забанят. И потом меня опять поднимать какой-то канал, опять буду я выходить, все, опять я вниз упаду. Карабкаюсь, падаю, карабкаю, падаю. У кого стрим, 1 миллион, 2 миллиона, у людей всякие ютуберы, стримеры какие-то, инстаграмщики всякие, инстрасамки, херней вы маетесь, Башкортостанда, Татарстанда, а мені сөздерімні, или там поддержка, просто даже словесная, от вас нет уже. Нища инстаграмга yazdım. Kimga gene yazmadım. Даже у меня в дружбе этот есть Курултай, Тайфун Курултаевич. Даже он отказал помочь. Все боятся. И после этого вы хотите, чтобы с такими надписями или с чем-то вы удивите кого-то, что ли? Siz bir-biringizga yordam berishga hali bilmaysiz. Boshqirt bilan totar it kebiksiz bit. Bilmayman. Уфимский художник нарисовал Трампа в образе супергероя. Рисунок выполнен стрит-арт, живописем сказка, творческий псевдоним на холсте размером 2 метра на 130. Работу он оценил в 200 тысяч рублей и готов продать. Художник какой-то. Но, надеюсь, Урус, наверное, рисовал его. Ну, если вдруг, если окажется уфимский художник, если этот уфимский художник не русский, из наших, но это все, это предел. Да, любой манкуртизм отдыхает. Хорошо, там вместо него еще Путин башы юғанда. Путинні қырына қойырғай Человек-паук итеп. Бұл мынандай герой, а экранда Человек-паук болсын. В красном весь такой. Дмитрий Дюжев высмеял разрез глаз бурятов. Рахат дүниеда яшайсыз.
узкожопылар смеются от узкоглазых. А, как живете классно. На концерте к 8 марта в Улан-Удэ он назвал Эпикантус зрительниц прищуром от солнца. За выступление с этими словами русскому нацисту заплатили 670 тысяч рублей из бюджета республики. Как говорится, за наши деньги нас еще оскорбят, и все будут лишь радостно хлопать. Москвич же приехал. Ну да, падишах же приехал. Как и к Казанскому ханству приезжали всякие лапти, всякие эти Лебедевы или как там были, Апастовы всякие уроды из этого, от Петра Первого или Алексея какого-то, Алексей там в истории Алдар-Батыра. И все, как говорится, ждали всех. Ой, Урус келді, Хужа келді, все, Хужа келді. Бітті. Примерно вот так. Еще вот таким образом 500 жыл мысқылланып яшаган біздің ата бабаларыбызны қадіріне жету шулмы? Шул қадірлеуме? Bizni bizni zamanda шул қадірлеуме? Шул еске алуме? Салават Юлаевны еске алуме шул? Мен аңламайм, понимаете, можно говорить обо всем, да, ведь, но говорить нужно же именно, чтобы вам донести, что почему мы в таком состоянии. Почему мы все в таком униженном состоянии. За разрез глаз. Удивительно просто. Просто удивительно. Хрень. У слова фашизм удивительная судьба. С одной стороны, она постоянно на слуху, а с другой спроси любого, а что конкретно оно означает. Ответят. Скорее всего, что-то про Гитлера и немцев. И в целом про врагов. Кто против нас, тот и фашист. Абсолютное зло. Вот только зло бывает разным. И пока мы гордились победой над фашизмом в Европе, он пустил корни прямо у нас под носом. Давайте разберемся, что такое фашизм и как он вполне процветает при путинизме. Понимаете? Минда Шумнарга был в ахуе. Просто я даже по-другому его не могу назвать. Когда осознал какое-то время назад, осознал, что biz немецларны, точнее, ota бабаларыбыз немецларны кырып йөргән икән. А ул бит Мәскәүдә утырган. Шайтан Мәскәүдә утырган. Понимаете? Вот какое озарение пришло башыма менә. Мен просто фигею от того, что поняв вот это, допустим, я, другие этого не видят. Күзегез күрмени, құлағың юкмы, аңламыйм. Это же очевидно, что башкорт белән татар үлеп китәпте сугышта, а син думаешь, что это нормально. Где нормально? И самое интересное, на войне, а мы приехали искать фашистов, нацистов, хохлов. Где? Где вы нашли там их? Чё-то я не вижу. Я и в Германии был 2 раза. И даже я там не видел нацистов. Ну, по идее, я их ощутил вот именно там. Есть они. Но не как узкожопые. Узкожопые превзошли всех. Точнее, фашисты Германии сдохли. А узкожопые в Москве, новообразовавшие, так скажем, новые русские фашисты. Новые они еще пока. А там уже все того века.
Вот это интересно. Советский антиисламский плакат в Узбекистане. Откуда это откопали они? Алтын Мирас деген сайттан бұл шыға. Советский антиисламский плакат Узбекистан о важности перехода от арабской письменности на латинский алфавит. В контексте советской политической пропаганды можно судить по одному из плакатов, созданному в начале 1930-х годов. На плакате мы видим трактор прогресса, устремленный в небо. За ним возвышается здание новой школы, хозяйство и заводские трубы. В центре плаката группа рабочих в зеленых комбинезонах решительно демонстрирует новый латинский узбекский алфавит. Один из них держит газету с именем Ленина, написанным латинским шрифтом. Внизу огромное ведро экскаватора собирает все виды мусора. Среди них медресе, мечети, азан, муллы и учителя старой мусульманской школы. Но самое примечательное – это арабские буквы, которые, словно больные змеи, извиваются и падают вместе с исламскими деятелями. Но тут только одну вещь не могу понять. Советский антиисламский плакат. В 1930-х годах латыни у нас, что-то я не помню, была латынь или не была. Или тогда латынь была, или потом убрали кириллицу, сделали. Вот этого я не могу понять, конечно, историю я не знаю в то время. Но когда я учился в школе в Узбекистане, вот тогда нам пришел вместо кириллицы латынь кильда. Во время Каримова это было. И мы переключились на латынский алфавит. Как-то для нас не было оно сложно, потому что мы уже знали английский, и как бы оно пришло вот совместно. Значит, грубо говоря, с моего, наверное, 3-го или 2-го класса, или 3-го или 4-го класса пришел латынский этот алфавит. Вот примерно так. Ну, во время жития-бытия Каримова. Но здесь как-то что-то не в тему. Что-то я не понял. Так, вот. Чего опять? Правосудие по-хабировски. Скажи слово «карахалык» и получи 4 года реального срока в колонии или укради у республики 100 миллионов и получи условный срок. В Уфе вынесли приговор по делу о хищении 100 миллионов рублей у Башспирта. Ну, это вот Габбасов и опять этот аспекты, короче, с Валеевым. Валеевский этот канал. Ну, внутрь уж не будем заходить. Так. Что тут еще? Ну вот этого, этот Ишмурат Хазрата, что он там пишет? Купите ствол. Но только до многих татар-башкир это ни хрена не доходит. У русских нациков есть термин «степашка». О мягкотелых русских. Как интересно будет степашка по-нашему. Абу степашка Аккуян Базау. Суть одна. Деградировавший тюрок без оружия. Запомните, вот этот биомусор на видео собирается как-нибудь прийти к вам. Если, например, им покажется, что вы недостаточно любите русскую общагу, чем вы их встретите? Добрым увещеванием? Ну, этот Мурат Номат, этот Ишмурат Хазрат, конечно, как бы вроде бы даже больше дерзит, чем Руслан Габбасов. Вот я что замечаю, да? Ну, опять-таки, я, как вы помните, этот говорил в одном эфире, читали где-то, что Ишмурат Хазрат как бы чуть-чуть у него какое-то течение, говорили, не такое.
Вот такая тема происходила. Поэтому, как говорится, тоже тут есть загвоздка. И тут Руслан Сулейман тоже какой-то из Турции, что-то там он от какой-то движуха, короче, у него тоже с турецкой движухой, короче, у него связано. Короче, у них, я как понимаю, ислам чуть-чуть не такой ислам. Поэтому вот этот не такой ислам, как бы, если войдет в Башкортостан, будет бздец. И вот это так скажем, мягко скажем. Поэтому нам, как бы, я считаю, что, ну, если они будут, как говорится, властвовать по всему Башкортостану и с каким-то не таким исламом, если это все происходить будет какой-то, ну, так скажем, радикальный, я не могу сказать, какой-то не такой ислам, так скажем, то таким исламом нам не по пути. Потому что, так скажем, нам нужен адекватный, обычный ислам, где нет, как говорится, каких-то прессований там, или каких-то замашек игиловских, или там каких-нибудь еще вот таких вот. Примерно так. Поэтому здесь нельзя зацикливаться, что люди все правильные. Все, как говорится, люди учатся, где попало, и получается, хрень какую-то они научатся и приносят это тебе, и начинается там собирать секты. Так, ну, вот этот татарский разведчик пишет, вот этот, я не знаю, закидывал себе или нет, тоже убил меня, короче, чувак. Вот этот чувак пожилой. Сейчас прочитаю вам, кто такой. Забавная картина. Сиксян Икияшлик, 82-летний Рим Гиниатуллин, председатель Совета старейшин татар и башкир Узбекистана, находясь одной ногой в могиле, вдруг осознал, что любимая им Россия всю жизнь уничтожала татарский язык. Опомнился, что ли? Я в каких-то эфирах я своих говорил я вам, 1000 раз говорил я вам, что в Узбекистане татарлар, которые там остались, они уже заузбеченные. Вот как здесь, башкортлар, татарлар обрусевшие, а он да заузбеченные они. Я вам в одном эфире, отдельный эфир делал даже. И когда вот такие ушлепки, так скажем, начинают выходить о чем-то говорить, тут, так скажем, обрусевшим башкиртам и татарам о чем-то ты начинаешь говорить сам заузбеченный, о чем ты можешь нам что-то сказать. Притом Сиксян и Кияшинда. Где ты был, по идее, да, на самом деле, раньше? Ты где был раньше? Так. На этой неделе старик разослал письма руководству Татарстана. В своем послании он с горечью признает, что без государственной поддержки язык обречен на исчезновение. Повсюду царит русский, и татары массово теряют идентичность. Вспомнил он. Зачем руководители национальных субъектов РФ продолжают обманывать народ, что их родные языки живы? Языки всех коренных народов России умирают на глазах самих наций. И если не будет безотлагательного решения обязательным школьным обучением и национальным языкам на уровне, достаточном для освоения родного языка, то вскоре все коренные народы превратятся в суррогаты без национальных языков, а как нации и без прошлого, и без будущего. Все коренные народы России свои языки от 50-70% населения уже потеряли. Но не слишком ли поздно спохватился Гиниатуллин? Ведь именно он десятилетиям помогал усиливать позиции России в Центральной Азии, укрепляя режим, который и довел татар до национальной трагедии. Не знаю, что он делал, конечно, я сопляк возле него, Сиксани Кеш, Кояинда Минкоя. Но если он какие-то дела делал, если уж на то пошло, то крути не крути, я вам 1000 раз говорил об этом, вот у меня есть родственники крымские татары там, да, и так далее. Они свой язык тяп-ляп знают.
Они не знают свой язык. Крымские татары в Узбекистане, которые остались, они не знают свой язык. Даже которые переехали, еле как все говорят на русском. О чем можно говорить, если ты живешь в другой стране? Даже сегодня как раз-таки сказал об этом Руслан Сулейман сам в Канаде, что он забывает язык. Он забывает язык какой-то там, я не знаю, какой русский он забывает или что он забывает, я не понял. Все на английском у него там. Само собой, когда ты живешь в другом месте, ты забываешь. Даже у меня такое было. Живешь в Норвегии, я же когда тоже приехал, у меня было как-то куку, блин. У меня какие-то слова выходили норвежские. Я не мог даже русский язык найти. Этим словам применения не мог найти, и мне вылазил норвежский язык. А сейчас ни хера не помню. Понимаете? Почему? Потому что, как говорится, ты где живешь, оттуда и набираешь. Тут язык. Проблем нет здесь. А вот в узком мире есть проблема. Башкортстанда яшеймі, Узбекистанда яшеймі, Татарстанда яшеймі. Узкими вы сами, разговаривая на русском, приводит к тому, что он не учит наш язык. У них это не работает, а у нас это работает. Мы в эту среду попадаем, мы забываем свой язык сразу автоматом, а у них нет. Ну, конечно, этому он же какой-то с татарской диаспоры. Ему-то мы не можем предъявить, что он забыл татарский язык. И в Узбекистане ты не можешь язык татарский забыть даже. Если ты даже захочешь, не можешь ты его забыть, если ты сам не дурак. В Узбекистане ты можешь и на татарский понимать язык, и узбекский понимать, проблем нет. Там нет такого, чтобы ты говорил прям на узбекском. Там нет такого. А Башкортостанда есть. Башкортостан, Татарстанда есть. Потому что сверху над вами стоит царек. Так, что тут еще интересное? Ну, тут ерунда всякая. Ну вот, по теме. Я не знаю, миллиард обращений написанных и полученных отписок на них. Попытки как-то скрытно урегулировать вопрос через депутатов, через должностных лиц Минобороны. То есть мы же не просто так с бухты-барахты вышли, мы ходили по кабинетам. Вот я была в Министерстве обороны на такой, как бы, если это можно сказать, конференции. То есть я и 15 таких серьезных людей в погонах. Вот. И доносила эту позицию, то есть все в курсе, просто избрана такая тактика, как бы нас не замечать. Женщинам, матерям-срочникам, матерям-контрактников, женам контрактников, вот, мобилизованных, всем очень важно объединяться сейчас и не молчать, потому что вы думаете, что не дай бог сделать хуже, не дай бог там что-то еще произойдет. Ну, когда уже груз 200 пришел, уже поздно будет что-то делать, что-то говорить. И наш с вами святой долг – это не допустить этого. То есть делать что-то нужно было уже вчера, а не сейчас.
Когда уже груз 200 пришел, будет слишком поздно. Что-то делать, что-то говорить. Жена военнослужащего 385-го полка ВС РФ из группировки войск Днепр призывает матерей и жен на контрактных срочников мобилизованных объединяться и не молчать. Пытаться вернуть своих родных домой. Я здесь добавлю от себя. Чтобы пытаться вернуть, мы уже об этом тоже 1000 раз говорили. Ехать туда не надо. Тожбош болғаш, жібергеш, потом қайтырға. Әйме, ол то же самое, что ол барып қоя, баланы детский садқа, а ол жылый онда. Қойтам, мен не хочу детский садта. Вот мына шулай былай ол. А бұны суғышқа жібергенлер, аға мұнда енді хатыны, оны шақырып утыра. Қоя шақырасыз сіз, ненормальный что ли сіз? Бұққа емес сіз оланы жібердіңіз ме? Баштан ук жібермеске. Нәрсеге сіз жібердіңіз соң? Сен башта жіберме. Жібермесіні харакетін қыл башта. А потом уже это хрень груз 200. Сөзіне қарағыз енді груз 200. Они не ждут живых, а ждут хотя бы груз 200. Чтоб не произошло. Я просто... А это... Я не знаю. А это очень много раз мы повторялись об этом. Так. Американский хир, этот веник, что-то там говорит. Вчера вице-президент США Веник этот пожаловался, что его 3-летняя дочь была напугана группой протестующих, скандирующих «Слава Украине». Он даже зашел так далеко, что назвал некоторых из них дерьмом. Прикольно, да? Девочка на видео потеряла ногу из-за российской атаки, но она продолжает улыбаться, она продолжает жить, она является символом непреклонной силы украинского народа, который борется с российским злом. И после этого Веник этот говорит, что слава Украине или там, да и вообще, победа всех от этого зла, от путинского режима дерьмом, то зачем вообще Украине вообще иналлергия просить вот этих американцев, засранцев, пиндосов этих о чем-то? Зачем просить? Я вам 1000 раз сказал. И да, сегодня какой-то у меня эфир был, не такой, да, ведь, изначально, не про новости. Добавлю, сейчас уже, как бы уже мне надо завязывать с этим. У меня сухур будет. Вспомнил одну вещь как раз насчет Украины. Недавно говорилось, я вам уже до этого 1000 раз говорил, что Украину, оказывается, то ли у Урсула какая-то, то ли кто-то, какая-то женщина сказала, что Украину не надо, оказывается, в Евросоюз брать. А можно просто ее как бы помогать, когда им нужно будет помочь там по оружию или там почему-нибудь там еще. Ну, а я вам что говорю? Я вам до хрена об этом уже говорю. Я не могу сказать год об этом я говорю. Когда это я начал говорить, я не знаю. Может, полгода назад. Говорит, что Украине не нужен Евросоюз. Евросоюз вам не нужен. Я вам 1000 раз об этом говорил. Вам нужна просто своя независимость ваша. А то, что будут они вам помогать, не будут. Сори, это уже не в этом дело. А дело в том, что независимость Украины, своя вот личная независимость, она
безупречна. Она нет в нем никакого, так скажем, кривого какого-то момента или там какого-то казуса или что-то в этом роде. Ничего нету, чем твоя независимость. Личная твоя независимость. Вот как у девочки целка, короче. У пацанов не бывает, наверное, целка, я не знаю. У девочки целка, его независимость этой девочки. Целка, она целка. И также каждая страна должна быть вот такой целостной. Целостной, независимой. Не нужно туда щупальцы пускать там Путлера или Европы или еще кого-нибудь там. Зачем? Зачем? Да, время 4. Миллион будильников поставил, оказывается, я. Вот, короче, сағат дүрт болды. Поэтому давайте на этой теме закончим. А так вот этот разговор насчет Башкортостана у меня будет теперь в силе постоянно. Я вам предложение сделал. Забрать все территории выше Уфы, Перем, Коми, Ненеция. И все вот эта территория, все будет наша. Северный Башкортостан. Вот. Почему-то есть же Северная Корея. А что не будет Северный Башкортостан? Северный Башкортостан будет. Южный Башкортостан не может, как говорится, общий язык найти со мной именно. Значит, будет Северный Башкортостан. Вот и все. Живите у себя на юге. Жопу грейте в тепле. А мы на холоде будем жить. Так что вот так, проблем нет. Шундыхаль, Дуслар, Шунарга, независимость Украины, целостность без Европы, она будет самой той, которая нужна Украине. Самой той. Почему? Потому что у вас будет длинный язык уже. Ни Трамп, никто не сможет вам что-то диктовать. И никто вам не скажет, что в костюме ходи, в трусах ходи, хоть на голове, гондон на голову надень. Проблем не будет. Проблем не будет. Веники, пеники, сраники не будут приставать уже вам. Пошлете нахрен всех. А для этого, я вам еще раз припомню, уж сегодня как раз в ТикТоке заблокировали мне вот этот видос, который я вам говорил, о том, что есть регионы. Есть регионы Башкортостан, Татарстан, Ичкерия, Дагестан, которые могли бы вам помочь, если бы вы обернулись бы на нашу сторону. Но вы почему-то вот так повернуты в сторону Америки, никак не можете это свернутую вашу шею развернуть в 360 градусов в сторону Востока. Вот ваша задача. Все, забыть о том, что у вас есть кто-то. Надо вспомнить о том, что у вас в реальности тут есть в регионах люди, которые хотят независимости. И Украины, и Грузии независимость, и Армении. Все. Только уничтожить Москву. Вот когда мы все вместе поймем это, уничтожим, если пока до этого не передохнут все украинцы, я не знаю, когда вы поймете это, вот только тогда будет победа Украины. Правильная победа. А не так, что пол Украины схавало с Крымом вместе это путинский режим. Понимаете? Вот и все. Поэтому так что на этой ноте, наверное, будем заканчивать. Вот как раз вот последняя. Феодосия, машина скорой заехала на светомузыкальный фонтан и провалилась. Надо было еще большую «З» налепить, может, помогло бы. Да, прикол. Фонтан и провалилась. Что она там делала, Скорая, И, конечно, у него там патриотический «З». Прям «З» везде у них. Задница. Большая задница. Поэтому все, заканчиваем, короче. Исансал, всем рахмат. Надеюсь, максимально репост. Особенно репост делайте Узбекистанга. Как говорится, будем поднимать, как говорится, азиат всех против этой, как говорится, дебильной Москвы и по захвату новых территорий. Вот и все. Примерно так.
Миндә уже ышаныч калмады башкорт һәм татарларга. Шулайрак. Рәхмәт. Будем закрывать так ТикТок. И потом сейчас YouTube посмотрим. В ТикТоке сколько было людей. 551 человек был в ТикТоке. Так, монда да ябабыз 9 кеше утыра. Рәхмәт. 3 сәгать 4 минут булганмын. Исән сау. Таратыгыз.